기도하겠습니다. Давайте помолимся вместе. 사랑과 은혜가 풍성하신 하나님 아버지 Отец 감사합니다. Небесный, полный любви, полный благодати, мы благодарим Тебя. 저희들 오늘도 한 자리에 모아주시고 주님의 말씀을 상고하도록 인도하여 주셔서 감사합니다. Спасибо, что привел нас, Господь, собраться здесь вместе для того, чтобы вместе разбирать Писание. 하나님의 말씀을 올바로 분별하고 그 말씀에 순종하는 삶을 살아가도록 일깨워 주시옵소서. Пробуждай нас, Господь, чтобы мы всегда могли правильно различать Слово Твое Божие, жили в послушании Слову. 저희의 남은 이 땅에서의 삶이 주님께 기쁨이 될 수 있도록 은혜 베풀어 И дай Твою 주시옵소서. благодать, чтобы, Господь, что мы остаток своей жизни на этой земле могли жить для того, чтобы приносить Тебе радость. 이 시간 주 성령께서 또한 주장해 И также 주시옵소서. Духом Святым Божьим веди нас в этот час. 우리를 И 구속하시고 во имя искупившего 부활하신 нас 주 и 예수님 воскресшего 이름으로 Господа 기도드립니다. Иисуса возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 이사야 성경 Книга Исаии, 6장입니다. глава 6. 필요 없으면 쳐주세요. 던지지 말고. 이사야 성경 6장 6 глава Исаии. 1절부터 С 1 по 7 7절까지입니다. стихи. 장 1절부터 Читаем 7절. В год смерти царя Озии видел я Господа, сидящего на престоле высоком и превознесенном, и края рис его наполняли весь храм. Вокруг него стояли серафимы, у каждого из них по 6 крыл, Двумя закрывал каждое лицо свое, и двумя закрывал ноги свои, и двумя летал. И взывали они друг к другу и говорили: Свят, свят, свят Господь Саваоф, вся земля полна славы Его. И поколебались верхи врат от гласа восклицающих, и дом наполнился курениями. И сказал я: горе мне, погиб я, ибо я человек с нечистыми устами, и живу среди народа так, с нечистыми устами. И глаза мои видели царя, Господа Саваофа. Тогда прилетел ко мне один из серафимов, и в руке у него горящий уголь, который взял клещами жертвенника, и коснулся уст моих, и сказал: вот это коснулось уст твоих, и беззаконие твое удалено от тебя, и грех твой очищен. 8절부터 13절까지 마저 읽어보겠습니다. И прочитаем до конца, с 8 стиха. И Услышал я голос Господа, говорящего: кого мне послать, и кто пойдет для нас? И я сказал: вот я, пошли меня. И сказал он: пойди и скажи этому народу: слухом услышите и не уразумеете, и очами смотреть будете и не увидите. Ибо огрубело сердце народа сего, и ушами с трудом слышат, и очи свои сомкнули, да не узрят очами, и не услышат ушами, и не уразумеют сердцем, и не обратятся, чтобы я исцелил их. И сказал я: надолго ли, Господи? Он сказал: доколе не опустеют города, и останутся без жителей, и домы без людей, и доколе земля эта совсем не опустеет. Удалит Господь людей, и великое запустение будет на этой земле. И если еще останется 10-я часть на ней и возвратится, и она опять будет разорена, но как от теребинфа и как от дуба, когда они срублены, остаются корни, так святое семя будет корнем их. 이사야 성경 중에서 그래도 6장은 조금은 우리에게 익숙한 본문일 거라고 생각합니다. Я думаю, что среди всех глав вот книги, из книги Исаии, 6 глава все же знакома нам. 그래서 우리가 처음에 읽었던 전반부 7절까지는 Первая часть, значит, до 7 стиха, 우시야 왕 때 이사야가 성전에서 본 환상을 기록하고 있습니다. там написано о видении, да, которое увидел Исаия во время, в год смерти царя Озии. 보좌에 앉으신 여호와 하나님을 본 거죠. Он увидел Господа Саваофа, сидящего на престоле высоком. 우리가 두 번째 읽었던 8절부터는 А вторая часть 8 стиха, 이제
이사야의 그 소명과 이사야를 부르신 것과 이사야에게 맡기신 사명을 기록하고 Тут 있습니다. написано о призвании, да, Господь призывает Исаия, да, и о его миссии, как он исполняет 그리고 эту миссию. 여기에 지금 И здесь 천사의 모습도 나타나 있고 이사야의 모습도 мы 나타나 видим 있잖아요. облик и ангелов, также облик Исаии. 그래서 이 두 모습을 통해서 하나님의 백성인 우리가 또 어떤 사람인지 또 어떠한 삶을 살아야 되는지를 생각해 보는 И 게 через эти два 좋겠습니다. облика мы должны, да, вот мы, будучи христианами, как мы должны выглядеть, как мы должны жить. 거기 1절에 В 보면은 первом стихе 우시야 왕의 죽던 해에 в 그랬거든요. год смерти царя Озии написано. 이게 이제 시대적인 배경이잖아요. Значит, здесь мы видим, какую эпоху жил Исаия. 그 BC 739년을 가리킵니다. 739 год до Рождества Христова 그러니까 우시야가 указывается. 죽던 해가 BC Это был год 739년이에요. смерти, 739. 그래서 일반적으로 이사야서는 주전 700년 전에 기록됐다고 보거든요. 지금 2700년 전. Вообще считается, что книга Исаии была написана 700 лет до Рождества Христова, или полностью, если взять в наше время, 2700 лет назад. 근데 왜 우시야 왕이 죽던 해에 내가 보았다 이렇게 А почему? 우시야의 죽음을 첫머리에 강조하고 있을까요? Прежде всего, да, упоминается год смерти царя Озии. 이스라엘에 20명의 왕이 다스렸잖아요. Вот Израилем правили 20 царей 솔로몬 이후에 после Соломона царя. 하여튼 20명의 왕이 다스렸는데 20 царей правили только Израилем. 그 중에 선한 왕도 있었고 악한 왕도 Среди них 있었거든요. были хорошие, добрые цари, но и плохие, нечестивые. 그래서 선한 왕이 다스릴 때는 이스라엘의 모습이 조금 달랐습니다. То есть, когда правили хорошие, добрые цари, да, облик Израиля в то время отличался. 근데 우시야는 선한 왕이었어요. 선한 Вот 왕. Озия как раз относился к хорошим царям. 그러니까 선한 왕이 죽었으니까 이스라엘의 미래, 유다의 미래에 큰 심각하게 염려할 일이 생긴 И 거잖아요. поскольку этот царь, добрый царь, умер, да, значит, был повод для того, чтобы волноваться за будущее Израиля. 이건 하나님과의 관계에 있어서 문제입니다. И эту проблему нужно рассматривать в отношении с Богом. 지금도 마찬가지죠. Это то же самое сейчас. 지도자의 영향력은 매우 큽니다. Потому что влияние любого руководителя очень большое. 어떤 대통령이 다스리느냐, Вот какой президент правит. 어떤 신부, 어떤 목사가 담임으로 있느냐, Либо, допустим, кто является руководителем церкви, какой пастор, какой священник. 이건 굉장히 중요한 문제인 Это 거예요. очень важные вопросы. 왜냐하면 영향을 받을 수밖에 없기 때문에 Потому что 그렇습니다. это, естественно, отразится, это будет влияние. 그래서 우시야는 선한 왕이라고 성경에 기록이 돼 있어요. А в Библии написано, что Озия был хорошим царем. 성경 한번 Давайте 찾아볼까요? найдем это 여기 место. 잡아두시고 Оставьте закладку. 역대하 26장. Второй Паралипоменон, 26 глава. 역대하 26장 4절 5절 보시면 26 глава, 4-5 стихи. Второй Паралипоменон. Страница 486. Второй Паралипоменон, глава 26. Садилодин, да? 예, 예. 4-5 стихи. И делал он угодное в очах Господних точно так, как делал Амасия, отец его. И прибегал он к Богу во дни Захарии, подучавшего страху Божию, и в те дни, когда он прибегал к Господу, поспешествовал ему Бог. 3절에 В 보면은 третьем стихе. 우시야가 예루살렘에서 52년을 다스렸다. 52 года Озия правил, царствовал в Иерусалиме. 16살의 왕이 돼가지고 16 лет стал царем. 52년 동안 왕으로 Да. И 다스렸다는 거예요. представляете, 52 года он царствовал. 근데 그는 흐트러지지 않았습니다. И он не расшатывался. 그 아버지의 영향을 То 받았어요. есть влияние на него оказал отец его. 그래서 하나님 보시기에 정직히 행했다. То есть в глазах Бога он честно 그리고 поступал. 하나님의 묵시를 잘 아는 스가랴에게 항상 그 지혜를 구했던 И 거죠. всегда искал мудрости, вопрошал у Захарии, да? 이런 우시야의 태도, 삶의 태도로 말미암아서 하나님이 그를 형통케 했다는 거예요. И вот Бог видел, да, как вел себя Озия, и, в общем, поспешествовал, то есть делал успешным его жизнь.
그래서 결국은 В итоге 왕의 이런 태도는 вообще вот такая позиция царя такая. 필연적으로 유다 백성 모든 사람에게 영향을 미칠 수밖에 То есть ничего не 없습니다. рисовал, как неизбежно оказать влияние на всех иудеев. 그래서 어떤 왕을 만나느냐, То есть с каким царем ты встретишься, 어떤 선지자를 с 만나느냐, каким пророком встретишься, 또 인생을 살면서 어떤 사람을 만나서 가까이 하느냐. и затем, живя в этой жизни, с каким человеком ты встречаешься и сближаешься с ним. 굉장히 Это очень 중요한 문제입니다. важный вопрос. 그래서 사람을 가까이 할 И 때에 когда мы сближаемся с людьми, 이런 문제들을 생각을 해야 돼요. нужно подумать о таких вопросах. 교회 안에서도 우리가 서로 사랑하며 살지만 Да, в церкви тоже, да, мы проявляя любовь друг к другу живем. 내가 그 사람과 만나서 교제하고 함께 할 때 내 신앙에 유익한 영향을 미치는 사람이냐, Но когда я буду общаться с ним, да, буду жить вместе, духовной жизнью, насколько он окажет хорошее влияние на мою духовную жизнь 그렇지 않느냐 하는 것은 или нет, 잘 분별해야 нужно очень 됩니다. уметь хорошо все это различать, 그것에 따라서 내 미래가 달라질 수 потому 있기 что от 때문에 этого 그래요. будет зависеть мое будущее. 생각이 바뀌면은 А когда мысли меняются, 삶도 바뀌게 돼 있거든요. тогда и жизнь меняется. 그래서 Поэтому 어떤 책을 읽느냐 중요하죠. очень важно, какую литературу ты читаешь, 어떤 설교를 듣느냐, какие проповеди слушаешь, 무엇을 보느냐, да, что ты видишь. 굉장히 중요한 문제인 Это 거예요. очень важный вопрос. 그냥 일상적으로 이루어지는 일이기 때문에 우리가 크게 마음 쓰지 않지만은 Конечно, мы сильно не обращаем внимания, думая так, ну это ежедневно все происходит. 사실 굉장히 중요한 А на самом 문제입니다. деле очень важный вопрос. 그래서 우시아 왕이 죽었다 그 말은 유다가 비상 사태에 들어갔다 그 말이거든요. То есть то, что умер как раз царь Ози, это означает, что иудея в общем, оказалась в необычном состоянии. 빨간 신호등이 켜진 Это 거예요. получается как бы красный сигнал 그래서 зажегся. 이사야가 모든 일을 뒤로 미루고 성전에 가가지고 하나님께 기도했다는 И 거잖아요. поэтому Исаия отложил все свои дела, он оказывается в храме и возносит молитву. 하나님이 우리에게 주신 특별한 권리가 바로 하나님께 직접 아뢰일 수 있다는 겁니다. И то, что Бог дал особую привилегию, то, что мы непосредственно можем Богу докладывать. 그래서 이사야는 몇 가지 사실을 알게 됐어요. Итак, Исаия узнает о нескольких фактах тут. 자, 제일 먼저 그는 Прежде всего, он 성전에 계신 거룩하신 увидел, 여호와 하나님을 보게 됩니다. 발견합니다. обнаруживает Господа Бога, который находился в храме. 그래서 내가 본즉 1절에 И в 보면은 первом стихе написано, 주께서 높이 들린 보좌에 앉으셨다. что я увидел Господа, сидящего на престоле высоком и превознесенном, 그 옷자락은 성전에 가득했다 и края 그랬잖아요. рис его наполняли весь храм. 이것은 하나님의 영광이 땅에 충만하였다는 3절의 말씀과 같습니다. Это схоже с третьим стихом, что слава Божия наполнила всю землю. 그래서 하나님의 영광은 하늘에도 충만하고 땅에도 То 충만해요. есть слава Божия очень полно и на небесах, и на земле. 그래서 옷자락이 성전에 가득했다 그 말은 그 영광이 충만했다는 표현입니다. Края рис его наполняли весь храм. Это своеобразное выражение того, что слава, то есть его наполнила как бы весь храм. 근데 하나님이 육체를 입고 이 땅에 오셨을 때 Когда Бог пришел во плоти на эту землю, 예수님에게도 은혜와 진리가 충만했다고 성경은 기록하고 в Библии 있습니다. говорится, да, что у Иисуса Христа была полнота вот этой благодати и славы. 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 거하셨는데 Когда Слово стало плотью и стало пребывать среди нас, 예수님에게는 은혜와 진리가 충만하였더라. но у Иисуса Христа была полнота как раз благодати и истины, не славы. 자, 요한복음 1장에 그렇게 기록이 Об 되어 этом 있고요. написано в Евангелии от Иоанна, 1 главе. 골로새서 1장 한번 Также 봅시다. давайте откроем Колоссянам, 1 главу. 골로새서 1장 Колоссянам, 19절. глава 1, 19 стих. 같이 읽어볼까요? Читай. Ибо Ибо благоугодно было Отцу, чтобы в нем обитала всякая полнота. 하나님 아버지께 모든 충만이 있었는데 То есть у Отца была вся вот эта полнота 자, в нем. 예수님이 이 땅에 오셨을 때에 И когда Иисус пришел на эту землю, 예수님 안에 하나님의 충만이 가득했다는 то 거죠. есть в Иисусе Христе, да, обитала как раз всякая Божья полнота. 자, 2장 9절 보셔요. 2 глава, 9 стих. Ибо в нем обитает вся полнота божества телесного. 예수님 안에는
신성의 모든 충만이 육체로 거하셨다 그랬습니다. В нем, то есть в Иисусе Христе, обитает вся полнота божества телесно. 근데 이 예수님의 충만이 이제는 어디에 А 있습니까? теперь полнота, да, Иисуса Христа, где находится? 이게 중요해요. Сейчас, 우리에게는. где находится для нас, это важно. 하나님이 영광이 충만하신 분이다. 예수님도 역시 충만하신 분이다. 그건 우리가 충분히 이해할 수 있거든요. Вполне понятно, да, что Иисус и Бог, они полны вот этой всякой благодати. 근데 А, 하나님의 영광이 충만한 것이 도대체 나하고 무슨 관계가 있느냐 이 문제를 따져야 됩니다. Хорошо, теперь нужно рассмотреть, да, вот эта полнота славы Божией, да, ко мне, какое отношение 그래서 имеет? 신약 시대의 그리스도인들이 반드시 알아야 되는 것이 있는데 Значит, есть то, о чем непременно должны знать новозаветные христиане, 예수 그리스도의 충만한 영광이 교회 안에 있다는 что 거예요. полнота славы Иисуса Христа как раз пребывает в церкви. 에베소서 1장 Ефесянам 1 глава. 에베소서 1장 23절 23 стих, 1 глава Ефесянам, 23 стих. которое есть тело Его, полнота наполняющего все во всем. 교회는 예수님의 몸인데 Так, церковь это тело Иисуса Христа, да? 만물 안에서 만물을 충만케 하시는 자의 충만이다 그랬어요. Тело его полнота, наполняющего все во всем. 이제 하나님의 충만이 교회 안에 거한다 그 Это 말이거든요. означает, что полнота Божия пребывает теперь в церкви. 러시아에서 프로테스탄트 교회는 수가 매우 빈약합니다. Очень мало 전체를 다 количества, 해도 да, протестантской церкви в России, если даже собрать всех вместе. 그 중에 생명 있는 교회 정말 적겠죠. А еще меньше среди них церквей, где есть жизнь. Так? 그래서 보통 교회에 다닌다 그러면은 이단시 하잖아요. И когда говоришь, что вот ты ходишь в церковь, да, чуть ли не протестантскую, чуть ли не за сектантов воспринимают. 그것은 교회가 어떠한 것인지를 몰라서 그러는 Люди 거예요. так говорят, потому что не знают, что такое церковь. 여러분, 하나님이 보실 때 교회는 얼마나 높은 존재인지 아십니까? А знаете ли вы в глазах Бога, насколько церковь это высшее какое-то существо? 세상 사람들은 우리를 네. 비웃고 조롱할지 몰라도 Мирские люди, пусть они насмехаются над нами, 하나님께서 교회에 이스라엘에서. 주신 지위는 굉장히 높습니다. но то положение, которое Бог, да, уделил церкви, оно 여기 очень высокое. 22절에 положение. И 보면은 поэтому в 22 стихе 만물을 발 아래 복종케 하신다. и все покорил под ноги его. Все. 만물이 교회 아래 있는 거예요. Получается, вот все, что есть, оно под церковью. 여기 보시면 만물 위에 교회라고 돼 있잖아요. Написано, и все покорил, и поставил его выше всего, вот выше 그러니까 всего. 이 우주 만물 위에 교회가 있는 거예요. И церковь, получается, она выше вселенной, 그러니까 да, 교회가 выше 가장 всего. 높잖아요. Поэтому церковь находится на самом высоком месте. 근데 그 교회의 머리가 바로 예수 그리스도다. 뭐, глава 예수님이 가장 높다 그 Как 말이거든요. раз эта церковь Иисус Христос. Значит, получается, Иисус выше всего. 교회의 지체인 우리는 뭘 알아야 되냐면 А мы, члены церкви, о чем должны знать? 만물 위에 교회라고 주님이 Если 말씀하셨다는 거예요. Господь сказал, что выше всего это церковь, 만물 위에 교회입니다. то есть выше всего находится церковь. 나중에 교회에게 어떤 역할이 И 맡겨집니까? потом какая роль будет получена церкви? 예수 그리스도 안에 들어오지 않은 모든 세상 사람들을 판단합니다. 그 церковь 마지막 때에 В последнее время судить ведь тех людей, которые так и не вошли в Церковь Божью. 여기 만물이라는 말 И в 속에는 этом слове все, да? 하나님의 모든 피조물이거든요. Туда входят все творения Божьи, так 즉 ведь? 천사도 들어가는 거예요. Сюда и ангелы входят. 그러니까 우리가 천사보다 높아요, 낮아요? И поэтому мы выше ангелов или ниже ангелов? 높아요. Выше. 우리가 천사보다 높기 때문에 Поскольку мы выше ангелов, 마지막 때에 천사들이 어떻게 행했는가 다 우리가 판단합니다. поэтому мы будем судить в последнее время, как вели себя ангелы. 이것이 만물 위의 교회라는 말의 뜻이에요. Вот это как раз смысл, что над всеми церковь. 3장 19절 에베소서. Поэтому Ефесянам 3 глава, 19 стих. 예, 19절. Читаем 19 стих. И Разумеем, превосходящую разумению, любовь Христову, дабы вам исполниться всею полнотою Божией. 여기 보면은 Здесь, 그리스도의 사랑을 지식에 넘치도록 우리가 알아야 된다는 거예요. то есть мы должны уразуметь превосходящую разумение наше, любовь 그래서 Христову. 넓이, 깊이, 높이, 깊이가 어떠함을 깨달아서 하나님의 모든 충만하심,
чтобы постигнуть, да, со всеми святыми, что такое широта, долгота, глубина и высота, 이것이 우리에게 충만하기를 원한다고 дабы нам 얘기했잖아요. исполниться всею полнотою Божией, 그래서 сказано. 교회는 Поэтому церковь, 만물 위의 교회다. эта церковь над всеми находится. 그래서 지금 우리가 어떠한 사람들에게 어떤 눈길을 받는지 그게 중요한 게 И поэтому для 아니에요. нас не важно, да, как люди со стороны смотрят на нас, кем нас считают. 하나님의 눈으로 볼 줄 알아야 됩니다. Но нужно все же уметь смотреть глазами Бога. 고린도 전서 6장 1 보시면요. Коринфянам 6 глава, 2절입니다. 2 стих. 거기 성도가 세상을 판단할 것을 너희가 알지 못하느냐? Вот здесь написано, разве не знаете, что святые будут судить мир? 반드시 알아야 된다 그 То 말이잖아요. есть это означает, что мы непременно должны знать об 우리가 этом, 세상 사람들을 판단할 что 거예요. мы будем судить мирских людей. 예수님과 함께 판단하는 Вместе с 겁니다. 물론 Иисусом, конечно, вместе с Иисусом будем судить. 심판은 예수님께 맡겨진 일이에요. А суд, конечно, будет в руках Иисуса 우리는 Христа. 예수 그리스도와 함께 심판합니다. Единственное, что мы вместе с Ним будем 그래서 судить. 성도가 세상을 판단할 것을 너희가 알지 못하느냐? Поэтому написано, разве не знаете, что святые будут судить мир? 3절은요. А 3 стих. 우리가 천사를 판단할 것을 너희가 알지 못하느냐? Разве не знаете, что мы будем судить ангелов? 천사도 우리가 거듭난 사람이 판단하게 되어 있습니다. То есть рожденные свыше люди будут судить также ангелов. 그래서 지금은 А сейчас 하나님의 충만하심이 вот полнота Божья, 예수 그리스도에게 충만하게 나타났고 она сполна проявилась через Иисуса Христа. 예수 그리스도의 모든 충만이 교회 안에 있다. И вся полнота Иисуса Христа или в нем, да, находится в церкви. 자, 그리고 И 또 본 게 뭐죠? что он увидел еще? 6 날개를 가진 스랍들을 Исаия, да? Он увидел 봤잖아요. Серафима, у которого были по 6 крыльев. 스랍은 하나님 보좌 가까이에서 하나님을 섬기는 일을 하는데 Серафимы – это служители Божьи, да, они находятся рядом с троном Божьим и служат. 그들은 창화, 찬송하고 있죠. И они прославляли Бога. 자, 근데 어떻게 Ну-ка, 찬송합니까? как они прославляют? 거룩하다, 거룩하다, Свят, свят, 거룩하다. свят, Господь Саваоф. 자, 그러니까 사람들에게 하나님의 거룩하심을 밝히 드러내고 있는 То 거예요. есть они четко показывают людям, да, насколько свят Господь Бог. 죄인에게는 А грешнику, 이 세상에 태어난 거듭나지 않은 모든 사람에게는 하나님의 거룩하심이 두드러지게 나타납니다. вот это вот всем тем людям, которые рождаются в этом мире, но не получили рождение свыше, очень отчетливо проявляется. 그래서 для них 하나님을 показывается 두려워하는 святость. 마음이 있게 되는 겁니다. И тогда у человека появится боязнь к Богу, страх 근데 Господень. 왜 거룩하다, 거룩하다, 거룩하다 세 번이나 Почему трижды 반복했을까요? повторяется это слово «свят»? 눈에 드러나지는 않지만은 Конечно, это в глаза не бросается, но 삼위 하나님을 가리키고 있는 здесь 겁니다. указывается все же триединый Бог. 하나님이 보좌에 앉으셨는데 То есть, смотрите, Бог сидит на троне. 우리가 그 신비를 다 설명할 수는 없고 알 수는 Вот это 없지만은 все таинство мы не можем ни понять, ни объяснить все. 성경을 통해서 알 수 있는 건 성부, 성자가 하나고 성령이 하나라는 걸 우리가 알 수 있단 Но через 말이에요. Писание мы знаем, да, что есть триединый Бог, Бог Отец, Бог Сын и Бог Дух Святой. Они являются единым. 셋이 하나라고 하면은 자꾸 Три в 육체적, одном. 물질적인 하나를 사람들이 생각을 И люди 하거든요. часто, да, думают, если три в одном, значит, что-то это материальное там 그런 представляют. 의미가 전혀 Нет, там 아닙니다. вообще другой смысл вкладывается. 그래서 거룩하다, 거룩하다, 거룩하다 이렇게 세 번 얘기한 거예요. Поэтому и сказано трижды свят, свят, свят. 자, 그래서 하나님 예수님께서도 이 세상에 하나님이 이렇게 말씀하셨잖아요. Также Бог говорил так. 내가 거룩하니 너희도 Будьте святы, 거룩할지어다. ибо я свят. 성막을 지을 때도요. Даже когда возводили скинию собрания, 성막 휘장의 재료 중에 하나가 вот одним из материалов завесы, да, которая отделяла святое святых от святилища. 휘장이 어디에 있는 건 줄 아시죠? Вы примерно представляете, где находилась завеса? 성소와 지성소를 Да, 가로막고 между 있는 как раз 휘장입니다. святое святых и святилищем. 아주 그 튼튼한 천으로 짜여 Уже 있는데요. очень из прочной ткани эта завеса 그 была. 재료 중에 И 하나가 вот одним из материалов 가늘게 꼰 배실이라 этот 그랬거든요. тонкий вот этот вот лен там был. 그 가늘게 꼰 실. 배실이
тонкий лен был 이게 вшит, 하얀색이에요, нитки 하얀색. это белого цвета 그래서 были. 하나님의 성품, 깨끗하심, 거룩하심을 드러내고 Тем 있는 самым 겁니다. являли чистоту, святость 뭐 Божью. 거기에 황금실도 들어가고 뭐 Также 이런 거 золотые 있잖아요. нити были вкраплены в эту 각각의 завесу. 실들이 하나님의 특징을 Каждая 얘기하는데 нитка, да, нить, она являла характер Божий, качество его. 황금실, 그다음에 Золотые 하얗게 нити, 꼰 배실 뭐 이런 белые, 것들은요. 그다음에 льняные. 청색근 뭐 이런 거는요. Эти голубые, синие нити 하나님이 왕이시다는 것, указывали на то, что Бог есть царь. 하늘에서 오신 분이라는 것, Тот, 뭐 이런 который 많은 것들을 상징을 하는 А 거예요. пришел с неба, да, в общем, много что символизировали. 그래서 교회도 Также и церковь, 그리스도인도 христиане, 깨끗하지 않다면 если не будут чисты, 주님의 쓰심에 합당치 않은 또- 것은 당연한 то 거예요. естественно, что будут недостойны для того, чтобы Бог их 그래서 использовал. 우리 잘 아는 말씀처럼 디모데후서 И как 2장 мы хорошо знаем, 2장에 보면은 2 Тимофея во 2 главе, 큰 집에는 что о большом доме 금과 은의 그릇이 разные 있고 сосуды, да и золотые, и 나무 그릇도 серебряные, 있고 также 질그릇도 деревянные, 있는데 глиняные сосуды. 하나님은 깨끗한 그릇을 А 쓰신다고 Бог 되어 있잖아요. использует 깨끗한 чистые 그릇. сосуды, сказано, да? 그래서 깨끗하지 않으면 Поэтому если не будем чисты, 쓰임에 합당하지 않아요. не будем 그러니까 достойны для того, чтобы Бог использовал нас. 얼마나 많은 지식이 있느냐, Поэтому насколько ты имеешь знания там, 어떤 능력을 가지고 있느냐, какие способности, силы имеешь. 하나님께 쓰일 때는 이런 문제가 아닌 거예요. То есть Бог не рассматривает это, когда Он использует нас. 그럼 뭐가 И- 문제예요? А что будет для Бога проблемой? 첫 번째가 Первое, 깨끗함이에요. 깨끗함. во-первых, чтобы человек был чист. 그 사람이 거룩한 삶을 추구하고 사느냐 그 И насколько 말이에요. этот человек стремится к освященной жизни, 성경을 얼마나 많이 아느냐, 어떤 насколько он 능력을 가졌느냐 문제가 아닌 겁니다. хорошо знает Библию, какие силы, способности имеет, это не имеет для Бога значения. 왜 지식과 능력이 문제가 되지 А 않을까요? вот почему знание, да, и сила, то есть не будут проблемы. То есть 하나님이 Бог не рассматривает это. 깨끗한 사람을 세우셔요 교회 가운데. Во-первых, Бог в церкви ставит чистого 하나님 человека, 쓰심이 합당하게 돼요. и он будет использован Богом потом. 세우기만 하는 게 아니에요. Он не только ставит этого человека. 지식과 지혜와 능력은 Смотрите, знание, мудрость, сила, 세운 깨끗한 그 사람에게 하나님이 공급하시는 거예요. это Бог дает чистому человеку сам потом. 그러니까 지식이라든가 능력은 공급받는 것이기 И 때문에 поскольку человек снабжается Богом, да, вот этими знаниями, мудростью, силой, 하나님의 일을 하는 사람이 근본적으로 마음을 높일 이유가 전혀 и 없는 поэтому, 거예요. если человек служитель Божий, да, им абсолютно не надо возноситься, нет причины. 그건 원래 내 Да. 것이 아니고 Потому что первоначально это не тебе принадлежало, 하나님이 교회의 유익을 위해서 내게 주신 거예요. это Бог мне дал для пользы церкви. 그래서 Эти 그건 качества. 하나님의 공급하심이 있기 때문에 А поскольку есть подкрепление 그러니까 Божие, 제가 조금 궁금했던 게요. вот мне было интересно немножко. Тимофею, 디모데후서 2장에 во 보면은 2 Тимофею, во 2 главе, 말씀을 충성된 자들에게 말씀을 전하도록 하라는 말이 있어요. там здесь 충성된 говорится, 자들에게. что передавай верным людям, да, Слово Божие. 이상하잖아요. Странно. 이왕이면 똑똑한 사람에게 Раз уж если передавать умному 교회 человеку, 안에서 능력 나 있는 사람에게 поручить. 말씀 전하도록 해라. 이게 좀 인간의 какую-то 두뇌로는 합리적이잖아요. силу человеческую, да, имеющую, вот ему бы поручить проповедовать Слово Божие церкви, как бы это логически и рационально. 그건 사람의 человечески. 생각에 불과한 Но 것입니다. это же только человеческие мысли. 그럼 뭐가 중요해요? А что тогда важно? 충성되다는 Чтобы 거. он 충성. верным был. 이게 아주 중요한 Это 조건이에요. важное условие. 그 다음에 Затем, 우리 여기 이사야에서 발견한 거 깨끗함이에요. и то, что 깨끗함. мы обнаружим в Исаии, чтобы был чистым. 하나님이 거룩하시니까 Поскольку Бог свят, 하나님의 역사를 드러내기 위해서는 а для того, чтобы проявлять действие Божие, 세운 사람이 깨끗해야만 되는 게 정상인 거예요. нормально, когда человек, Бог ставит человека чистого. 그럼 사람들이 거룩함을 추구하고 살아야 된다, 거룩해야 된다 그러면은요 일단 부담스러워요. И когда людям говорят, что должен жить освященной жизнью, да, почему-то людям это некомфортно слышать. 사람들이 나를 거룩한 사람으로 인정을 아무리 해줘도 Как бы люди не признавали во мне, что я вроде такой святой, 우리는 но мы 자신이 어떻다는 거 알잖아요. сами 그죠? прекрасно знаем, какие мы, да? 누가 자신이 거룩하다고 말할 수 Кто про 있어요? себя скажет, что я святой? Кто может так сказать? 아무도 없어요. Никто, 아무도. наверное, не посмеет сказать.
의인으로 인정을 해 주시는 거지 의인이 된 게 아니에요. То есть Бог признал нас праведными, но мы не стали на самом деле праведными. 그래서 Так? 거룩을 어떻게 이해를 해야 Поэтому 되냐면 как мы должны понимать эту 그래서 святость? 당신이 깨끗해요 거룩해요 그러면 누가 예 하고 답하겠습니까? А если кому-то скажет, а вы считаете себя чистым, святым, ну кто скажет, да, я такой. 그 사람은 이미 망한 Ну 사람이에요. тогда этот человек на погибель идет уже. 자, 거룩하다 무슨 말이에요? Так что означает быть святым? 이렇게 이해하면 제일 쉬울 것 А 같아요. самый легкий способ вот так понимать. 방이 깨끗하다. Вот комната чистая. Чистая комната, 그 представь. 거룩하다예요. Это означает 그럼 방이 왜 깨끗한 거예요? святой. А почему комната чистая? Потому что 자꾸 청소를 часто 했으니까 убираются в этой комнате. 이게 거룩하다는 말이에요. Вот что означает, какой смысл 이해되셨죠? вкладываем в слово 그럼 святость. 좀 덜 부담스럽지 Ну 않아요? тогда уже более-менее 우리가 понятно. 방을 자꾸 청소하니까 먼지 털고 자꾸 청소하니까 방이 깨끗한 거예요. Из-за частой уборки в комнате, да, убирает, вытирает пыль, поэтому комната чистая. 우리가 거룩하다는 말은 무슨 말이에요? Поэтому что означает, что мы святые? 죄와 허물이 있으면 А если есть когда грехи, согрешения, 자백 깨달아지는 순간 즉시 자백하고 как только 버리는 일을 уразумеем, 지속적으로 반복적으로 한다 그 мы 말이에요. исповедуемся и больше стараемся не грешить, да, и это все повторяется и повторяется. 그건 우리에게 뭐 마땅한 일이잖아요. Ну, это естественно то, что мы должны делать. 우리 죄를 사해 주셨고 Бог простил наши грехи. 구원받은 이후에 범죄한다면 А если после получения спасения мы согрешим, 죄를 자백하라고 했잖아요. сказано, исповедоваться нужно. 그럼 하나님 관계가 회복이 되는 И тогда 거니까. отношение с Богом восстанавливается. 그래서 거룩하다는 말을 방청소하고 Поэтому 비교해서 생각하면 아주 쉬워지는 Освящаться, 거예요. быть святым очень легко, если будем сравнивать это с уборкой комнат. 뭐 그냥 거룩하다 понять. 그러니까 어디 흠이 점이 하나도 없이 그냥 깨끗한 무슨 하얀색 이런 거 생각하지 마세요. И когда говорю святой, это не значит, что это абсолютно святой, чистый человек, ни одной пылинки, ничего, никакого 그런 греха нет. 사람은 존재하지 Просто 않습니다. таких людей не существует. 자, 그래서 하여튼 поэтому- 주님은 거룩한 사람을 쓰시는데 깨끗한 사람을 쓰시는데 Итак, Господь использует чистых, святых 그다음에 людей. 내가 또 조금 삶에서 깨끗해질 수 있는 방법이 А 뭐겠어요? вот еще есть один способ, живя в этой жизни, очиститься, да, становиться чище. В чем заключается? 요한복음 17장에 Иоанна 17 главе. 진리로 거룩하게 하옵소서 Освети 그랬잖아요. меня истиной. там 하나님의 сказано. 말씀은 Что 진리니이다. Слово Твое – это истина. 물로 씻어 말씀으로 깨끗하게 한다고 한 것처럼 Как в бане возрождения очищаемся Словом. 말씀을 가까이 하는 사람이 물로 씻는 것처럼 깨끗해지는 То есть, 거예요. кто приближается к Слову, да, он очищается, как будто очищается водою. 또 한 가지는요. А еще один способ. 주님 뜻대로 살고자 하는 사람들과 함께 걸어가는 거예요. 함께 걸어가는 Вот 거예요. вместе с людьми ты идешь, шагаешь, да, с желанием исполнять волю Божью. 혼자 있으면 빠지기 쉬운 죄도요. А ты один, когда ты один, да, очень легко пасть в какой-то грех. 둘이 가면은요. А когда двое идут, 그리스도인이 둘, 셋이 함께 가면은요. когда христиане двое, по трое идут, 그러면 тогда 죄를 지을 가능성이 훨씬 낮춰지는 намного 거예요. меньше, да, вот этой вероятности согрешить. 참 인생에서요. И вообще в этой жизни 좋은 친구를 만나는 게 쉽지가 않아요. нелегко встретиться с хорошим 뭐 другом. 많이 아는 사람들은 있을지 몰라도 Знакомых-то много есть. 내 친구하고 말할 수 있는 아, что 사람은 сказать? 정말 손에 꼽을 Это 만큼이고 мой настоящий друг, действительно по пальцам, наверное, пересчитать можно. Да? 없는 사람도 있어요, 저같이. Ну, как я, например, вообще не имею друзей. Есть 그래서 такие 저는 люди. 좋은 친구 하나를 인생에서 만나는 거, 특히 주 안에서 만나는 거는 아주 놀라운 일이라고 생각해요. Я считаю, это вот просто удивительное дело, да, когда человек встречается с хорошим другом в Господе. 그래서 가능하면 주 안에서 Поэтому по возможности в Господе Иисусе 흉허물 다 터놓고 교제할 수 있는 좋은 친구를 갖는 것이 아주 중요하고 함께 살아가는 것이 굉장히 중요한 очень 겁니다. важно встретиться с другом, да, с которым ты можешь поделиться всем, да. Еще важно вместе с ним идти. 근데 보통 친구 그러면은요. Но обычно, когда мы говорим друг, 세상의 친구 개념을 딱 сразу у 머릿속에 нас 가지고 возникает вот 있으니까 ассоциация с мирским другом, да, понятие вот этого. 내 친구는 어떻게 해야 돼요? А мой друг каким должен быть? 내 생일 축하도 해줘야 되고 А чтобы он меня поздравил с днем рождения, 뭐 자주 안부도 물어줘야 часто 되고 приветы 자꾸 передавал. 육신적인 친구를 생각을 하는 거예요. 육신적인 почему-то 친구, 육신적인 관계를 생각을 하는 거예요. Всегда мы 친구를. думаем о каких-то плотских друзьях, да, которые 근데 о них 예수님이 таких думаем, представляем. 예수님이 어머니 마리아를 대할 때에 Но когда Иисус относился к своей маме Марии, 육신적인
관계로 바라보지 않았다는 Он 거 не смотрел, 아시죠? вы знаете его, да, что он не смотрел на нее как бы с физического как бы, отношения, то есть 어머니와 не смотрел на это как 형제들이 예수님을 찾아왔을 때에 физическую мать, когда братья и мама пришли, братья и сестры пришли к нему, к Иисусу, 누가 내 어머니고 누가 내 형제냐 그랬잖아요. он же, Иисус спросил, а кто моя мать, кто мои братья? 그거는 신앙적으로 То есть- 관계를 파악하는 거거든요. То есть с 신앙적으로. духовной точки зрения, да, он рассматривал вот эти взаимоотношения. 여러분 거듭나서 교회의 지체가 됐다는 말이 무슨 말인 줄 А что же 아세요? означает, да, вот человек родился свыше и стал членом церкви? Вот какое понятие вы вкладываете? 보통 사람들은요. Обычно люди 혈통을 중요하게 생각해요. очень важно считают кровными отношениями, да, важным считают кровные отношения. 피가 물보다 진하다 그렇잖아요. Еще говорят, что кровь, она гуще, чем вода. 그죠? 보통 그것도 보통 смысл. 그런 의식들을 가지고 Ну, 있는데 вот с таким осознанием живут. 구원받으면 А после получения спасения 이 관계가 그대로 유지된 상태에서 вот эти отношения также сохраняются, 새로운 관계가 형성이 돼요. и 새로운 также 관계. формируются новые 영적인 взаимоотношения, 관계입니다. уже духовные взаимоотношения. 그러니까 주 안에서 한 권속, 한 가족이 То 되는 есть мы 거예요. становимся одной семьей в Господе. 그래서 그런 관점으로 조금 형제 자매들을 바라볼 수 있어야 То 됩니다. есть хотелось бы, чтобы мы вот так с этой точки зрения смотрели на братьев и сестер. 욕심적으로 서운한 거 많을 수 있어요. 욕심적으로 저 Конечно, по 서운하고 физическом плане мы 뭐 можем часто 오해하고 뭐 이런 거 많이 있을 수 있는데 обижаться, что-то не так понимать часто бывает. 사실 그리스도인의 관계에서 진짜 중요한 건 그게 아니에요. По-настоящему важным в взаимоотношениях между христианами является не это. 뭘까요? Как вы думаете, что 신앙적인 거, в 신앙적인 духовном 거. плане? 신앙적으로 나와 그 좋은 친구, 내게 좋은 친구가 Поэтому желательно, чтобы у меня был в духовном плане хороший друг. 인생을 살면서 한 명만 있어도 Если в нашей жизни хотя бы один такой друг будет, 굉장히 복이 있는 это 거예요. очень благословенный человек. 자, 그래서 어찌됐든 함께 그리스도인들이 함께 살아갈 때에 함께 걸어갈 때에 Когда христиане вместе живут, вместе идут, 깨끗하게 살아갈 가능성이 크다는 것. большая вероятность того, что они будут жить чистой жизнью. 우리 결혼식에서 흔히 하는 말 있잖아요. Вот часто мы говорим во время венчания, 한 사람이면 반드시 패하겠거니와 если один человек, вот непременно он может и упасть. там, 그리스도인이 혼자서 신앙생활 해간다 반드시 да. 패합니다. Если представим, христианин один живет духовной жизнью, ничего хорошего там не ждать. 두 Да? 사람은 당할 수 있죠. А если двое, уже лучше. 삼겹줄은 끊어지지 А если нитка 않는다. скручена трое, она не порвется. 하나님이 함께 하시는데 왜 그 줄이 Да. 끊어지겠습니까? Если Бог с ними, да, почему нитка 그래서- не порвется? 함께라는 단어를 모르면 А если не будем понимать смысл слова «вместе», 어떻게 살아도 그 신앙은 실패입니다. как бы человек ни жил, да, но его духовная жизнь претерпит 보세요. крах. 서로 사랑하라. Смотрите, фраза «любите друг друга». 혼자 사랑하면 무슨 소용이 있어요? Если он один будет любить, какой толк от этой любви, да? 그건 사랑 아니에요, Это, 사실은. на самом деле, это не 뭐 любовь. one-sided love, 짝사랑 그러는데 그 사랑 И 아니에요. еще односторонняя, как безответная любовь, это вообще не любовь. 사랑은 상대적인 거예요, А 반드시. любовь, она действительно должна быть, иметь 둘 оппонента. 이상의 관계에서 사랑이라는 말이 나오는 겁니다. И поэтому говорят, что любовь, когда любят друг друга между кем-то. 성경의 동사 보면 전부 다 그 함께라는 말이 계속 반복이 돼요. 모두 함께 봉사하고 함께 기도하고 Любое 뭐 действие 서로 в Библии 사랑하고 часто 이렇게 있단 сопровождается, 말이에요. да, вот этим вместе, когда вместе любить, вместе служим, вместе. 자, 그다음에 이제 Затем- 그 스랍에 대해서는 조금 있다가 좀 얘기를 Про Серафиму 하고요. чуть попозже еще объясню. 자, 그런데 하나님 보좌 앞에 딱 И 섰는데 вот он стал перед этим престолом Божьим, 5절에 в 보면은요. 5 стихе, 화로다 나여 망하게 되었도다. и сказал я, горе мне, погиб я. 그렇죠. 하나님 앞에 서면 누구든지 망하게 Да. 되는 거예요. Если кто будет стоять перед Богом, действительно он погибнет. 이게 하나님 앞에선 이사야가 자기를 그렇게 인식을 하고 있는 То 거예요. есть это Исаия так себя воспринимает перед Богом, 나는 да, 망하겠구나. 나는 죽겠구나. что я, горе мне, я погибну. 왜? А почему? 아무도 죄를 가지고 하나님 앞에 설 수 없기 때문에 그래요. Потому что ни один человек с грехами не может предстать перед Богом. 사람은 하나님을 멀리 떠나 있을 때는요.
А когда человек далеко отстоит от Бога, 자기를 올바로 보지 못합니다. да, он не может правильно смотреть на себя. 그런데 성령이 우리 눈을 Но 밝혀주시면 когда Дух Святой приходит, да, и открывает наши глаза, 사람은 비로소 자기가 누구인지 вот 알게 тогда 돼요. впервые человек понимает, кто он. 왜 망하게 됐다고 생각했느냐? Почему Исаия думал, что он погибнет? 죄의 문제가 있었던 Потому что у 거거든요. него 죄. была еще проблема с 그가 무슨 грехом. 흉악한 죄를 지었다는 말이 아니고 Не имеется в виду, что он какой-то ужасный грех совершил. 본질적으로 그는 죄인이었기 То есть, 때문에 по сути, он был грешником, 거룩하신 поэтому 하나님 앞에서 엄청난 두려움을 느낄 수밖에 없었던 и ему 거예요. ничего не оставалось, как сильно дрожать, бояться перед этим святым Богом. 이 문제를 처리할 때에 И когда решается этот вопрос, 비로소 주님을 마주 볼 수가 있는 наконец он 겁니다. мог прямо смотреть на 그러니까 Господа. 하나님과 사람 사이에는요, 절대로 결코 뛰어넘을 수 없는 높은 장벽이 있는 거예요. То есть между Богом, да, и человеком всегда есть такая вот как преткновение, либо стена такая, которую ты никак не можешь перепрыгнуть. 이사야 참. 성경 57장 보시면 Исайя 57 глава. Исайя 57, 1절에서 3절입니다. с 1 по 3 стихи. 아, 미안합니다. 59장인 것 같습니다. Извините, 59 глава, с 1 по 3 стихи. Понятно? Читаем. Вот рука Господа не сократилась на то, чтобы спасать, и ухо его не отяжелело для того, чтобы слышать. Но беззакония ваши произвели разделение между вами и Богом вашим, и грехи ваши отвращают лицо его от вас, чтобы не слышать. Ибо руки ваши осквернены кровью, и персты ваши беззаконием. Уста ваши говорят ложь, язык ваш произносит неправду. 하나님께 문제가 있는 게 아니죠. Значит, проблема не в Боге, да? 사람의 죄가 하나님과 사람 사이를 가릅니다. Беззакония людские, да, они производят разделение между Богом и нами. 사람의 죄가 얼굴을 하나님께 가리웁니다. И грехи ваши отвращают лицо его от вас. 그래서 이 문제를 해결해야 되는 И 거예요. нужно решить эти проблемы. 그래서 7절에 해결책이 나와 있어요. 이사야 성경 6장 7절에 보면은 И поэтому в 6 главе Исаии в 7 стихе есть там способ решения. Читай. 스랍 하나 읽어봅시다. Давайте читать. 6절. 6 стих прочитаем. Тогда прилетел ко мне один из серафимов, и в руке у него горящий уголь, который 7절까지입니다. он взял ключами жертвенника 7 и коснулся уст моих и сказал: вот это коснулось уст твоих, и беззаконие твое удалено от тебя, и грех твой очищен. 간에서 취한 핀 숯이라 그랬잖아요. Вот это клещи, да, с жертвенника 여기 написано. 간이 뭐겠어요? А под жертвенника здесь что имеется в виду? 번제단. Это жертвенник всесожжения. 번제단에서 취한 핀 숯이다 그랬습니다. Клещи с этого жертвенника всесожжения, поэтому... 그 번제단은 예수 그리스도의 희생을 가리키는 거잖아요. А вот жертвенник всесожжения указывает на жертву Иисуса Христа. 거기서 취한 И 핀 숯이니까 поскольку клещ взят с этого места, 예수 клещи, 그리스도를 가리키는 거예요. они 예수 그리스도. указывают на Иисуса Христа. 예수 그리스도의 고난과 죽으심입니다. Клещи жертвенника указывают на смерть, на страдания Иисуса 그게 Христа. 입에 닿았다. И он коснулся этим 이사야가 рукой. 즉 예수 그리스도의 고난과 죽음에 접촉을 한 То есть, 거예요. получается, Исаия соприкоснулся со смертью и страданием Иисуса 그래서 Христа. 악이 제해지고 죄가 용서가 되는 겁니다. Это коснулось уст твоих, и беззаконие твое удалено от тебя, и грех твой очищен. 우리 사람은 А мы, люди, 죄에서 벗어날 수 없습니다. сами не можем отойти от греха, 죄를 해결할 능력도 и у нас 없습니다. нет сил решить эту проблему с грехом. 십자가를 바라볼 수밖에 없는 Ничего не 거예요. остается, как смотреть, взирать на крест. 그 십자가의 고난과 죽음으로 말미암아서 우리 죄의 문제를 Потому 처리하셨잖아요. что Иисус через эти свои страдания и смерть, да, Он решил проблему с нашим грехом. 그래서 이 핀 숯이 이사야 입에 닿았다. 개인적인 접촉입니다. И вот то, 개인적인. что клещами коснулся уст Исаия, здесь мы видим как бы индивидуальное соприкосновение. 그래서 모든 사람의 구원은 개인적입니다. Поэтому у каждого человека спасение должно быть личным, 예수 индивидуальным. 그리스도의 십자가를 바라보고 믿을 때에 Когда он взирает на крест Иисуса Христа, уверует, 죄가 용서가 되는 и 거예요. получает прощение грехов. 그래서 먼저 죄를 처리를 했어요. Итак, сначала он решает проблему с грехом. 그 다음에 이제 자신에게 주어진 소명과 사명을 발견하게 되는 Он 거예요. обнаруживает вот это призвание, миссию, которая ему дана. 그래서 8절에는요. Поэтому в 8 стихе 자, 이제 теперь 주님의 목소리를 들었어요. он слышит голос 자, Господа. 무슨 말씀을 Что 하셨습니까? он сказал? 내가 누구를 보내며 Кого мне послать? 누가 우리를 위하여 И 갈고 кто пойдет для нас?
그때 내가 여기 И я 있나이다 сказал, 그랬거든요. вот я, пошли меня. 자, 내가 누구를 보내며 Вот смотрите, он говорит, кого мне послать? 누가 우리를 위하여 И 갈고 кто пойдет для 이게 нас? 하나님이 항상 생각하시는 바거든요. Как раз об этом всегда думает Господь, Бог. 여기 근데요. Но здесь 재밌는 표현이 하나가 есть 있어요. интересное выражение. 우리를 위하여, 나를 위하여가 아니라 우리라고 했어요. 우리. Написано для нас. Тут написано вот эта фраза. Кто 무의가 пойдет 누구예요? для нас? Да? 왜 А 무의예요? почему для нас? Кто это тут мы? 하나님이 얘기를 하는데 무의. Если Бог говорит, а он говорит, и кто пойдет для нас? 거룩하다, 거룩하다, 거룩하다 Вот 이렇게 это 세 번 трижды 말했잖아요. он же сказал до этого свят, свят, свят. 근데 значит, 무의는 누구예요? Значит, это для нас. Он кого имел в виду? 성부, 성자, 성령, Триединого 삼위 하나님을 얘기하는 Бога, 거예요. 지금. Бога 그래서 Отца, 무의라고 Бога 얘기를 하는 Сына, 거예요. Бога Святого Духа. Поэтому он говорит для нас. Триединый Бог. 이해되셨습니까? Понятно, да? 성경에 그렇게 돼 있다는 거 아시죠? И в Библии так написано. 하나님이 우리를 창조하실 때에 Вот смотрите, когда Бог сотворил нас, 우리의 형상을 따라서 там же он же 짓죠. говорит, что по образу нашему сотворил, да? 우리의 По 형상입니다. нашему образу, он говорит Бог. 그 다음에 바벨탑 사건 때에 И когда событие было с Вавилонской башней, сойдем 사이좀 мы. 무이 Вот. 사이좀 이렇게 돼 있어. Опять 우리가 сойдем 내려가서 во множественном 어이, числе. 하나님이 봤는데 왜 우리가 Да. 내려가냐고요. Почему Бог говорит, он же про себя должен был сказать, а он говорит, сойдем, говорит, мы. 성경 요한복음 3장 11절 Иоанна, 3 глава, 11 стих. Иоанна 3:11. 3장 11절입니다. Читаем 11 стих 3 главы Иоанна. «Истина, истинно говорю тебе, мы говорим о том, что знаем и свидетельствуем о том, что видели, а вы свидетельства нашего не принимаете». 자, 예수님이 니고데모에게요. Вот когда Иисус Никодиму 우리가 아는 것을 말하고 증거한다. говорит, что мы говорим о том, что знаем и свидетельствуем, 논리적으로 내가 아는 것을 보고 말한다. 그게 더 논리적이잖아요. ну, более логично было бы, что он мог сказать, да, то, что я знаю, я свидетельствую, 근데 что видел. 우리입니다. 우리. Но он все время говорит во множественном числе. 삼위 하나님을 얘기하는 Здесь 거예요. имеется в виду, конечно, триединый Бог. 뭐 하나님을 아버지를 보여주소서. Покажи мне Бога Отца. 빌리바 네가 이렇게 오랫동안 나와 함께 Да. 있으면서 아버지를 보여달라고 И 하느냐. когда Иисус порицал Филиппа, говорит, Филипп, ты столько лет был со мной, и ты говоришь, покажи мне Отца. 내가 아버지 안에 아버지가 내 안에 있는 것을 알지 못하느냐 그랬잖아요. Разве ты не знаешь, что я в Отце и Отец во мне? 예수님 하나지만은 Иисус один, 성부 하나님과 성령 하나님이 함께 했던 но Он 겁니다. вместе всегда действует с 그러니까 Богом Отцом и с Богом Духом Святым. 우리가 그 삼위일체를 어떤 말로 설명을 해도 충분하게 설명이 안 Но 되는데 все равно вот нет совершенно объяснения, вот это понятие триединый Бог. Не 근데 получается. 성경이 사실이라는 것을 받아들이면 Но если мы воспримем тот факт, что Библия говорит только правду, 우리가 지금 찾았던 것 전부 다 우리 찾고 하고 있는 и 거예요. то, что мы читали всегда во множественном числе, это уже подтверждает. 자, 그다음에 요한복음 Затем Иоанна, 14장도 보시면 14 глава тоже самое. 14 глава, 14장 23절 23 стих. Иоанна 14, 23. Иисус сказал ему в ответ: «Кто любит меня, тот соблюдет слово мое, и Отец мой возлюбит его, и мы придем к нему, и обитель его сотворим». 여기도 우리가 저에게 와서 거처를 저와 함께 Здесь тоже 한다고 говорит 했죠. мы, да? 여기도 무이라고 돼 있죠. Придем и обитель сотворим. 마태복음 28장 보면은 От Матфея 28 глава. Матфея 28. (19절에) 보면 19 стих. Итак, идите, «Идите, научите все народы, крестя их во имя Отца, и Сына и Святого Духа». 여기도 보면은요. А здесь мы видим 아버지, 아들, 성령의 이름 그럴 때 이거 이름이 단수로 돼 있잖아요. во 이름이야 имя, 그랬잖아요. да? Вот обратите внимание, имя единственном числе идет. 그러니까 성부, 성자, 성령을 지금 하나로 보는 거예요. Значит, Отец, Сын и Святой Дух – это одно
이해되셨습니까? Вы понимаете, да? 그러니까 우리가 이거를 삼위일체라는 거를 Поэтому вот это понятие о триедином Боге, 물질적으로 삼신으로 이해하면 큰일 납니다. это будет беда, если мы материально будем представлять, что это речь идет о трех богах. 하나님 한 분 따로 있고 Что 예수님 한 분 отдельно 따로 есть 있고 Бог, есть 성령 еще 따로 отдельный 있고. Иисус Христос, отдельный Дух Святой Бог. 그 삼신론 그 틀린 말이에요. Это вот теория о трех богах, это вообще неправильно. 여기는 뭐라 그랬어요? 분명하게 Потому что здесь четко сказано, 아버지, 아들, 성령 이름이라고 딱 하나로 받아들이고 있잖아요. имя одно, и тут сюда входит и Отец, и Сын, и Святой Дух. 그래서 삼위일체는 우리의 지식을 넘어서는 것이기 때문에 Конечно, вот это понятие триединого Бога, это выше нашего человеческого разума. 기록된 말씀을 믿는 것이 가장 좋은 Поэтому 방법이에요. самый лучший способ просто верить тому, что написано. 어쨌든 성경의 표현은 이렇게 되어 있습니다. Итак, библейские выражения вот такие. 자, 누구를 보내면 누가 우리를 위하여 갈고 Кого 그랬더니 мне послать, и кто пойдет для нас? 내가 여기 있나이다. И я 나를 сказал, 보내소서. вот я, пошли меня, Исаия говорит. 자, 죄 사함을 받았잖아요. Он уже получил прощение грехов, да? 비로소 하나님께 온전히 쓰임을 받을 수가 И 있어요. наконец-то он может сполна, во всей полноте быть использован Богом. 그 사람이 내가 여기 И 있습니다. поэтому 이렇게 он 말할 수 있는 говорит, и такой 겁니다. человек может сказать, вот я, пошли меня. 그래서 이사야의 응답입니다. Это 대답입니다. ответ был Исаии такой. 왜냐하면은 Почему? 죄 사함을 받았을 때에 Когда человек получает прощение грехов, 자, 구원의 기쁨도 있고 есть и радость от спасения, 자원하는 심령도 и 올라옵니다. также вот добровольное желание 뭐 появляется. 자원하는 심령이 올라오니까 내가 여기 있습니다. 나를 И 보내소서. поскольку срабатывает доброходный дух, он может спокойно сказать, а вот я, пошли меня. 우리 제가 그 한국 전도인들 모임 전도인실에서 있을 때 Когда я находился в помещении, где находились эти проповедники в Корее, 누구 한 사람 어디 어려운 쪽으로 보내야 돼요. и нужно какого-то человека отправить в трудное место служения. 그러면 농담으로 뭐라고 И 하는데 знаете шутку, что мы говорили? Шутку говорили ему. 제가 여기 있나이다. Вот я. 아니 저 사람이 여기 Вот он, 있나이다. вот он. 저를 보내소서. Пошлите его. 농담으로 그러면 шутку, 삼바탕 используя 웃어요. вот этот стих. И мы все 마음은 улыбались. 내가 여기 있습니다. 나를 보내소서 할지언정 그냥 한바탕 우스개로 제가 저기 있나이다. 쟤를 보내소서 농담으로 그렇게 하는 겁니다. Ну, шутку мы так говорили, по идее, это я должен пойти. Он говорит, вот он, его 가끔 하는 пошлите. 농담이에요. 가끔 하는 농담. Это иногда мы позволяли себе такие шутки. 그래서 어찌됐든 하나님의 일에는 Итак, в Божьем деле 거룩함이 필수입니다. вот, необходимым является 그래서 святость. 구원은 하나님께로부터 죄 사함을 받고 의인으로 깨끗한 사람으로 인정을 받는 거죠. Спасение что означает, когда ты получаешь прощение грехов, и теперь Бог признает, что ты уже чистый. 그래서 그리스도인의 가장 좋은 마음 상태는 Самое хорошее состояние души у христиан, 언제 어떤 상황에서든지 чтобы в любой ситуации, в любое время 내가 여기 있나이다. мог сказать, вот я, 나를 보내소서. пошли меня. 내가 무슨 지식과 능력이 충만해서 그렇게 말한 것이 아니에요. Я говорю так не от того, что у меня много знаний, каких-то сил. 주님의 일에 자원하는 심령이 올라오기 때문에 이사야가 이렇게 응답을 한 겁니다. Исаия мог ответить так, поскольку доброходное желание у него появилось, да, 그러니까 служить 이제 우리가 Богу. 사고 방식을 생각하는 방식을 조금 И 바꿔야 돼요. поэтому все же нам тоже, наверное, образ мышления стоит поменять. 성경을 통과한 생각이어야 됩니다. Чтобы эти 성경을 мысли, 통과하는 они 생각. прошли через Библию. 자, 교회 안에서 Вот церкви, 실제 보이는 이제 이 교회 안에서 вот видимой церкви. 이제 우리가 한 달에 한 번씩 청소를 해요. Вот 청소를. раз в месяц проводим генеральную уборку. 그러면은 어떤 곳을 내가 맡아서 하는 게 좋을까? И тогда я думаю, какой же участок мне взять, чтобы прибраться там? 쉬운 곳? Это 편안한 легкое 곳. место, удобное, комфортное. 아, 틀렸어요. Нет, это неправильный подход. 그런 일을 맡길지라도 Даже если тебе поручат этот 오늘 участок, 청소가 있습니다. 그러면 마음이 어떻게 해야 돼요? если скажешь, сегодня уборка, что я должен в сердце решить? 내가 어디 그다음에 힘들고 мне 어려운 곳을 내가 할까? Сложное место, сложный участок себе взять. 이렇게 해야 돼요. Вот так нужно. 요게 첫 번째 생각이어야 Это первое 됩니다. мышление 왜? должно быть. Почему? 내가 힘들므로 말미암아서 Чтобы мне было трудно, 다른 형제 자매들이 조금 Да. и тогда 수월해지잖아요. будет легче другим братьям, сестрам. Если 맞죠? мне будет 맞죠? сложно, так ведь? Я беру на себя это. 그리스도인은 생각 자체가 그렇게 돌아가야 Поэтому 되는 거예요. христиане даже мысли должны вот так менять. 근데 세상의 생각처럼 이렇게 돌아가 Но 버리면은 когда все будем применять, будем мыслить как мирские люди, 받아야 될 상이 줄어들 и 거예요. тогда меньше получим награды на небесах. 이해되셨죠? Понятно, да? 그러니까 저는 이제 우리가 성경을
아는 것도 중요한데 Вот я считаю, что, конечно, важно и знать Библию, 성경을 아는 그것이 Ну, 우리의 생각들을 바꿔가기를 더욱 원하는 но 거예요. более всего желаю, чтобы то, что мы познали, что это помогло менять наши мысли. 그러니까 성경을 통해서 생각하고 Чтобы 바라보면 думали через Библию, смотрели через призму Библии, 점점 예수 그리스도를 닮아가는 삶을 살 수 있고 будем походить на Иисуса Христа. 예수 그리스도 아주 하나님을 기쁘시게 할 수 И тем самым 있잖아요. можем угождать Богу, Иисусу Христу. 우리는 А мы 본성적으로 по натуре своей, 자기를 먼저 위하는 습관이 있거든요. 자기를 у нас 위하는 есть 거. такая привычка, нет, сначала для меня что-то. 자기 유익을 Да. 먼저 Сначала 생각하거든요. думаю о своей пользе, 그래서 이거 우리가 하나님 뜻대로 생각하는 방식을 갖기 위해서는요. а для того, чтобы думать, да, чтобы все по воле Божьей думать, 의식하고 있어야 되고 вот мы должны это осознавать всегда, держать 의도적인 서- 노력이 필요합니다. сознание, 의도적인 노력. держать сознание, да, и специально применять какие-то усилия. 그런 걸음을 한 번이라도 내디뎌 보면 Если хотя бы один шаг вот с такой мыслью мы сделаем, 그 기쁨이 적지 않다는 것을 тогда мы 발견해요. обнаружим, что эта радость, оказывается, не маленькая. 화장실 청소를 해도요. Если даже предстоит убраться в туалете, 휘파람 불고 노래 부르면서 할 수 있어요. кто-то может свистеть, так, песню петь и убираться. 기쁨으로 할 수 있는 С 거예요. радостью можно это делать. 장갑 안 끼고 맨손으로도 가능한 겁니다. Это 사실은. возможно даже без перчаток 제가 뭐 убираться. 지나치게 얘기한가는 Ну, я, может 모르겠지만 быть, слишком это через крайности говорю. 많은 사람들이 실제로 그런 경험을 한다는 얘기를 하고 싶은 То 거예요. есть я хочу 제가. сказать, что многие как раз и делают, и специально идут на этот участок. 혹시 다음에 청소할 때 전부 다 화장실로 갈까 Я 무섭습니다. теперь боюсь, как бы все не побежали в туалет чисто в следующий раз. 근데 어찌 됐든 Но во всяком случае, 힘든 일이 있고 어려운 일이 있으면 если есть какие-то трудные участки, есть какие-то, допустим, легкие. 먼저 한 걸음 내디딜 수 있는 신앙이 좋은 거예요. 그게 Хорошая 좋은 вера – 거예요. это когда человек первый может сделать шаг вперед. 주님은요 그 일을 잘하느냐 못하느냐를 따지는 것이 И 아닙니다. Господь не 1차적으로. смотрит прежде всего, да, он хорошо справляется с этим или плохо справляется. 그건 두 번째, 세 번째 Это второй, 문제예요. третьестепенный вопрос. 그 마음이 하나님 앞에서 어떠하냐가 정말 중요한 Это 거예요. для Бога действительно очень важно. Какое сердце у этого человека перед ним? 우리가 아무리 많은 말씀을 배워도 Как бы мы много чего не изучали, 그걸 내 삶에 적용한다 그랬을 때에 но когда мы говорим о применении этого в своей жизни, 어떤 분야에서 어떻게 나를 в какой сфере, как я 던질 것인가 себя буду для этого использовать, 그거는 각자의 применять, 몫이거든요. каждый 각자의 сам уже должен 몫이거든요. подумать и делать. 아무리 좋은 설교를 들어도요. Какую бы хорошую проповедь я ни послушал, 그거를 내 삶에 적용을 하지 но 않으면 если я не применю содержание это в своей жизни, 그건 감상에 불과해요. это будет 감상. просто созерцанием каким-то. 그러니까 И 설교 всё. 감상, 음악 한 곡 Это 듣는 것처럼 созерцание, как музыки, да, и то же самое проповеди. 그런 감정들은 금방 사라져 Вот эти вот 버리잖아요. эмоции, восприятия, они тоже исчезают, надолго 근데 не 실제로 остаются. 내 삶 가운데 실천을 하고 적용 когда я 실천을 하고 살아가면은요. Притворю это в жизни, применю в своей жизни, что 남들이 услышал. 세상 사람들이 알지 못하는 기쁨이 항상 마음에 점점 차오르게 돼 있는 И 겁니다. постепенно будет у меня накапливаться радость, да, которую не ведают мирские люди. 하여튼 그래서 우리 조금 실질적인 신앙이 Поэтому давайте более 중요하다는 거 практической жизнью жить, 얘기했고요. это очень 자, важно. 그다음에 여기 하나님 앞에 스랍이 서 있잖아요. И вот серафимы стояли вокруг Господа. 이사야 눈앞에 몹시 신비로운 광경이 지금 펼쳐지고 То есть 있습니다. смотрите, да, перед Исаией он видит какое-то удивительное видение какое-то, мистическое 하나님은 видение. 높은 보좌에 앉아 Во-первых, 계시고 Господь сидит на престоле высоком, 옷자락은 성전에 и 가득해요. края рис его наполнили весь храм. 근데 하나님 앞에서 경배하는 천사들의 창화, 그러니까 소리내서 찬송하는 모습 소리를 И он 들었어요. также слышит, как эти вот серафимы-то стоят, воспевают Господа. 자, 6날개를 가지고 하나님을 경배하고 У 있어요. каждого из них по 6 крыл, они поклоняются Господу. 성경에서 천사의 모습을 비교적 구체적으로 드러내고 있는 곳이 있죠. Вот есть одно место Писания, да, где как бы конкретно описывается облик ангела. 자, 여기 지금 하나님 보좌 앞에 성경을 살펴보면은 И когда мы читаем Писание, вот чтобы вот перед престолом Божьим, 두 종류의 천사 무리가 있어요. 두 а мы 종류. знаем, что два вида ангелов, есть две категории 여기 ангелов. 지금 스랍이잖아요. Здесь мы видим серафимы, 그다음에 또 한 종류가 а 있죠. еще какие ангелы есть? Это херувимы. 그렇죠. Да? 케루빔 있죠. Херувим еще есть. 근데 케루빔이 어디에 나와요? А херувимы где упоминаются в начале? 에스겔 성경. Книги Иезекииля. 에스겔 성경 1장부터 쭉 그 천사의 모습 쭉 С первой 나오잖아요. главы там есть облик ангелов 근데 이제 описывается.
한 가지는 차이점을 쉽게 발견할 수 있어요. Но одну разницу мы можем четко тут обозначить. 에스겔 1장에 있는 케루빔은요. Херувимы, вот как раз в Иезекииле 1 главе, 여기 이사야 6장에 있는 이 천사하고 다른 종류의 это 천사예요. совершенно другую категорию ангелов, отличается от этих серафимов из 왜? Исаии. 여기 날개 6이라 Смотрите, 그랬잖아요. здесь по 6 крыл у каждого. 근데 에스겔에 나와 있는 케루빔은요. 날개가 4이라고 돼 있잖아요. Херувимы, вот в Иезекииле, у них 4 крыла. 그러니까 다른 Вот, 종류입니다. уже, значит, они разные, по идее. 성경에 ангел. 날개 4이 있다고 적어져 있으니까 에스겔에서 보셔요. 그거는. В Иезекииле там есть, что там у них 4 крыла есть. 그래서 케루빔은 날개가 4개고 У Херувимов 스랍은 4, 날개가 6개다. крыла, 지금 у 성경은 이렇게 Серафимов 표현되어 있습니다. 6, это Библия нам говорит так. 자, 근데 6날개를 가지고 하나님을 어떻게 경배하느냐 이제 хорошо. 하고 싶은 얘기는 이거예요. Что я хотел сказать? Вот имея вот эти 6 крыл, как они восхваляют Господа, взывают к Нему, 날개 2개로 얼굴을 딱 двумя 가지고 закрывают лицо. 자, 이거 뭐 Да? 얘기하는 О чем 걸까요? это говорит? Что двумя закрывал каждое лицо свое. 하나님을 경외하는 태도입니다. Это отношение, как они ходят в страхе Господнем 왜? перед Богом. 하나님의 절대적인 거룩하심과 위엄을 똑바로 인식할 수가 없는 거예요. 볼 수가 없는 거예요. То есть, на самом деле, прямо ты не можешь увидеть, да, вот это величие Божие, да, вот эта святость 그래서 Божия. 천사들조차도 눈을 Даже 딱 가리는 ангелам 겁니다. приходилось закрывать лицо свое. 그래서 하나님을 경외하는 태도. Это отношение, как они поклоняются Богу. 우리는 죄인으로서 하나님 앞에 설 수 있는 자격이 전혀 없습니다. Мы же грешники, да, вообще у нас нет права стоять даже перед Богом. 그런데 그리스도의 구속을 믿음으로 Но когда мы 말미암아서 уверовали в искупление Иисусом Христом, 하나님 앞에 설 수 있는 특권을 да, мы 받았죠. приобрели вот это право, привилегию стоять перед Богом. 새 사람이 되었죠. Стали уже новыми людьми, 신분이 바뀌었죠. статус поменялся, 그럼에도 но 불구하고 тем не менее все 우리는 равно мы 두렵고 떨림으로 하나님을 섬겨야 со 되는 거예요. страхом 두렵고 и 떨리는 трепетом, 마음으로. да, мы должны стоять перед Богом, служить Ему. 그리고 우리가 살 И 때에 когда мы живем, 내가 항상 하나님 앞에 서 있다는 의식이 필요해요. требуется вот это осознание всегда, да, что я стою перед Богом. 그것이 신령과 진정으로 예배하는 겁니다. Это и 요한복음 есть 4장에 있는 поклоняться в 것처럼. духе и истине, как написано в Евангелии от Иоанна. 그래서 모세가 신명기 4장 10절 한번 Давайте откроем 찾아볼까요? числа, что Моисей говорит. Числа, 4 глава. 네, 4장 10절입니다. 10 стих, 4 глава, 10 стих. И покроют его и все принадлежности его покровом из кож синих и положат на носилки. Моя? 예, 예. Хорошо. 호렙산에서 Вот на горе Хариф, 모세가 하나님 앞에 섰던 날이에 это тот день, когда Моисей стоял перед Богом. 하나님께서 말했습니다. Господь говорит, ему, 나를 위해서 백성을 모으라. 다른 거 있습니다. 신명기 4장. А, второзаконие, не числа, извините. Второзаконие 4:10. Извинимся. Читаем заново. О том Нет, дне, когда ты стоял перед Господом, Богом твоим, при Хариве, и когда сказал Господь, собери ко мне народ, и я возвещу им слова мои, с которых они научатся бояться меня во все дни жизни своей на земле, и научат сыновей своих. 호렙산에서 모세가 하나님 앞에 선 때가 있었는데 Было время, когда Моисей стоял перед Богом на горе Хариф, 하나님께 많은 말씀을 и 들었잖아요. он услышал много слов от Господа, 근데 결국 핵심은 뭐냐? но в итоге суть в чем была? 세상에 사는 날 동안에 나를 к러니까 여호와를 경외하는 것을 배우도록 하기 Чтобы они 위해서입니다. научились бояться Господа во все дни жизни своей на земле. 미가서 6장 9절에 보면은요. Также в книге Михея, 6 главе, 9 стихе. 완전한 지혜는 하나님을 경외하는 것이라고 되어 있습니다. А совершенная мудрость, когда ты боишься Бога или ходишь в страхе Господня. 그래서 눈을 가리웠다 그 말은 하나님을 경외하는 태도. Итак, что он закрыл свое лицо, глаза, это тем самым показывает, как он почитает Бога. 이건 천사의 태도일 뿐 아니라 그리스도인의 태도여야 되는 겁니다. Но это отношение не только ангелов, и должно быть отношение такое у христиан. 그리고 그 둘로는 발을 가리웠다. И двумя он закрывал ноги свои. 발을 가리웠다. Закрывал ноги.
유럽 문화에서는 어떤 줄 잘 모르겠어요. Я не знаю, как это, если сопоставить с европейской культурой. 특히 현대에는 그런 것들이 많이 흐려져 가지고 Ну, особенно в 있으니까 наше время это вообще не учитывается. 사람들을 만날 때 Когда встречаются с людьми, 그 아무것도 신지 않고 자기 발을 보이는 것 вот когда босой совершенно, да, без всяких носков показываешь голые ноги, 어때요? 우리 러시아에서 했다 как в России, 노르말나 это нормально. Когда встречаешься с людьми, и ты босой. Ну, сандалии. 원래 그래요? 옛날부터? Ну, и раньше так было. 동양 Если- 문화에서는요. Вот в азиатской культуре, если взять, в восточной культуре, 동양 문화에서는 발을 내놓는 것을 수치라고 생각합니다. позорно считалось, да, открывать свои ноги, показывать. 그러니까 집에 가족이 아닌 다른 식구가 Ну, 누군가 конечно, не 손님이 члены семьи, 왔을 때 гости пришли, допустим, и у тебя ноги босые. 제일 먼저 하는 일이 Прежде всего, что нужно было делать? 한국 같은 경우 Если в Корее взять. Корее. 양말을 얼른 찾아서 신는 Быстро найти 거예요. носки и одеть. Надеть носки. 요게 일반적이에요. Это, как правило, так делали. 근데 Делали. 과거에는 훨씬 더 심했어요. А раньше еще серьезнее 지금은 относились. 완전히 흐려졌어요. Правда, сейчас это нивелировалось все это. 근데 Как бы 저도 не очень. 나이가 있고 Ну, поскольку я тоже в возрасте. 옛날 분들에게 배웠기 И 때문에 поскольку уже научился у моих предшественников. 누가 집에 찾아오면요 여기 러시아에서 살면서 제일 먼저 양말부터 Даже в 찾아요. России, если кто приходит к Господу, я сразу ищу носки. 제 양말 그게 A가 아니라고 이렇게 사고를 하고 있기 때문에 그런 거거든요. Поскольку считаю это бестактно, да, когда кто-то без носков встречается с людьми. 여담으로 한 가지 제가 말씀드릴게요. 농담으로 И вот в виде шутки я вам скажу одну. 제 형이 결혼을 할 때에 Но когда мой брат женился, 이제 그 아내의 집에 어머니가 이제 잠깐 들리친 일이 있어요 결혼 전에. до свадьбы моя мама должна была посетить сватов своих будущих. Да? 근데 어머니가 얼굴이 별로 안색이 안 좋은 거예요. 다녀와가지고 Вот она пришла, вернулась, смотрю, выражение лица у нее не очень хорошее. 왜 그러세요 도대체? Я говорю, мама, 뭐 что 어쩌는 일이 случилось? 있었어요? Что было, что случилось? 그 집에 딸들이 많은데 У нее, говорит, дочерей много. 내가 손님으로 갔고 내가 Да? 어른인데 Я же взрослая, я как гость пришла 아이 к ней. 딸들이 하나도 아니고 둘 셋이 다 맨발로 И все три 나왔더라고요. дочери, они вышли у меня босыми ногами. Да? Трое. 굉장히 기분 나쁜 И мне 거예요. так это не понравилось, говорит она. 그때 시절의 И 사람들에게는. значит, в то время 네, 이해는 돼요. я-то понимаю. 네. 어머니 Я говорю, мам, 시대가 지금 сейчас такое время, говорю, это было раньше. 요즘 사람들 다 그래요. Все люди сейчас так и живут. 뭐 옛날 법을 가지고 Что ты 그 마음 вспоминаешь, что было 상하냐고. раньше, из-за этого настроение портится у тебя. 그게 기분만 나쁜 일이 아니고요. Но это не только настроение портит. 어떻게 의식을 하냐면 Какое сознание бывает? 가정 교육이 형편없다고 딱 Да, 생각하는 значит, 거예요. воспитали ужасно этих детей. Вот так считаю. 가정 семье 교육이 плохо 형편없으니까 воспитывали. 그 집안은 두말할 것도 없이 Если 생각해 семье 볼 필요도 плохо 없어. воспитывать 형편없는 детей, 집안이 되는 то 거예요. есть семейство это, конечно, несуразное. 그 얘기거든요 지금. Вот о чем речь. Что 근데 она 이제 имела в виду. 그래서 이게 동양 문화 поэтому- 속에 속한 사람은 발을 가리웠다는 말을요 굉장히 쉽게 이해를 해요. А потом для восточного человека это очень легко понять, да, что он закрывал 근데- ноги свои. 근데 двумя. 성경에 이제 동양 중에서도 여기 이스라엘 있잖아요. И вот если взять восточный, это как раз Израиль, Библия. 다윗이 Когда Давид 발을 가리우려고 동굴에 들어갔다. то, что вошел в эту пещеру, чтобы что делать? 발을 가리우려고. Чтобы ноги свои сокрыть. 그 무슨 말이에요? Что это имелось в виду? 화장실 갔다 그 말이에요. 화장실 Это 갔다. означает, что в туалет пошел. 그걸 발을 가리운다 이렇게 아, 표현하는 게 выражает просто- 성경에서는 В Библии так, таким образом выражение, чтобы прикрыть ноги свои. 작은 행동 То есть 하나 они вот как 속에도 садились, прикрывались. 문화적인 맥락 배경들을 사실 읽을 수가 И даже в 있어요. любом эпизоде мы должны увидеть вот эту 근데 культуру 지금 여기 того 이사야 времени. 성경에서 두 발을 그 발을 В 가리웠다는 Исаии 거는요. двумя закрывал ноги свои. 이거 겸손을 А 얘기하는 здесь 겸손. пока говорится о смирении, скромности. 하나님 앞에서 겸손하고 자기를 부인하는 태도입니다. Это отношение, когда ты скромно стоишь перед Богом, отрицаешь себя. 교만한 자는 결코 하나님을 온전히 섬길 수 없어요. А надменный человек никогда не сможет в совершенстве служить Богу. 그래서 동양 문화에서 자란 저는 발을 가리웠다는 말을 굉장히 Поэтому, 쉽게 если я 이해해요. вырос в восточной 쉽게 이해가 культуре, мне 돼요. очень легко понять вот эту фразу «двумя закрывал ноги». 이에 관련된 여러 가지 에피소드들도 많이 있기 И очень 때문에 много эпизодов, которые я могу вспомнить в связи с этим. 자, 그래서 Хорошо. 자신의 연약함과 부족함을 절대적으로 절감하고
지극히 높으신 하나님께 그래서- 굴복할 때 섬길 수 있는 거예요. А ты можешь служить Богу, да, когда полностью осознаешь свое несовершенство, слабый, немощь свою, да, тогда можешь в смирении служить Богу. 느부갓네살의 교만에 대해서 성경에 나와 В Библии 있잖아요. говорится о надмении, да, вот этого царя Навуходоносора. 성을 다 걷다가 음. 느부갓네살이 성을 걷다가 내 지혜와 내 능력으로 이것들을 다 세웠다고 И когда он 생각했잖아요. хвалился городом, да, и говорит, что благодаря своей мудрости, силе я все это построил, 그러자 즉시 и тут же 하나님의 징계가 내려오죠. Божье наказание пришло к нему. 짐승처럼 Он превратился как в зверя, как в животного. Оказался на 이슬을 поле, 맞고 питался росой, 짐승처럼 발톱이 길고 и ногти вырастил, как у 아주 животных. 특이한 병에 걸리잖아요. Это особой болезнью заболел он. 그리고 나중에 하나님이 그걸 또 И Бог 회복시키잖아요. его восстанавливает потом. 그에게 여러 제국이 그에게 여러 나라가 굴복한 것은 하나님의 능력으로 되었다는 И то, 걸 что 증명한 многие 겁니다. империи, царства покорились ему, это то, что Бог его, это доказательство того, что Бог восстановил это 그 Навуходоносора. 느부갓네살이 자기를 짐승처럼 생각하는 이 병이 있잖아요. Вот это болезнь, да, когда человек считает себя животным, 지어낸 얘기가 아니고 и это же не придумано было. 우리 시대에도 이 병이 В наше 있습니다. время это есть такая болезнь. 어떤 사람은 자기가 Кто-то считает себя 늑대라고 생각하는 사람도 있고 волком, там, шакалом, 뭐 자기가 뭐 или 어떤 что, 새라고 생각하는 птицей 사람도 있고 воспринимает. 이런 병이 실제 있습니다. Это такая болезнь 지금도, реально 지금도. есть. 그 병명도 정확하게 И 정해져 название 있고 болезни есть четкое. 그래서 느부갓네살 그렇게 교만하자 하나님이 Как 그를 только вознесся Навуходоносор, 짐승처럼 낮춰버린 거예요. Бог его настолько смирил, чуть ли не как животное уподобил. 그리고 그가 Животному. И он, 고개를 들고 하늘을 향하자 когда поднял голову, взирал на небо, 하나님을 인정하자 모든 것이 회복이 Да, 되잖아요. как только 다니엘 стал 4장에 나와 있어요. признавать Бога, все восстановилось. Об этом написано в книге Даниила, 4 главе. 우리가 신앙생활을 할 때에 Поэтому, когда мы живем духовной жизнью, 가장 조심해야 되는 문제 중에 하나가 больше всего с осторожностью мы должны относиться к следующей проблеме, 교만입니다. 교만. чтобы не было у нас превознесения, 마음을 높이는 гордыни. 것은요. Когда человек возвышается в сердце, 그러니까 멸망이 시작이 краткий 됐다는 путь к 증거예요. погибели, да, доказывает. Это 그건 시작이에요, свидетельство, 시작. начало 그러니까 사람이 падения. 망하려면은요. И поэтому, если человек хочет, чтобы у него все пошло наперекосяк, 세상에서 말고요. 영적으로 망하려고 не в 하면은 миру, а в духовном плане, чтобы он испытал неудачу, 제일 먼저 나타나는 현상이 뭐겠어요? прежде всего, какое явление происходит в нем? 자기를 높이는 일이 Когда он 시작이 начинает 돼요. возвышать себя, 그것이 점점 и 커지면 когда все это становится все больше и больше, 아, 저 사람 운명이 어떻게 될지 알아요. тогда, глядя на него, можно сказать, чем закончится его 아, 저 судьба. 사람 곧 망하겠구나 скоро он 영적으로. В духовном плане идет к погибели, падению. 겸손이라는 것, 마음을 낮추는 것 굉장히 중요하고 또 Поэтому очень 중요합니다. важно для нас смирять себя в сердце. 저도 뭐 이렇게 교회 가운데서 Я тоже вот в церкви, 목사님들 중에서 среди пасторов иногда вот видел. 더러 마음을 높이는 사람들이 나타나요. Вот появлялись люди, которые стали возноситься. 근데 그들이 Но вот они, 결국 망하는 거를 봐요. и видел, как они идут к падению в 아, 그러니까 итоге. 멀쩡했는데 Вот все было нормально. 사실 멀쩡한 게 아니라 조금씩 안에서부터 병 На самом 들어갔던 деле не было 건데 нормально, уже потихонечку изнутри эта болезнь развивалась у него. 근데 마음을 높여서 И когда он возвысился, 성경과 다른 거 стал, 가르침을 주장을 한다거나 настаивал на другом учении, чего нет в 이것이 Библии. 극단적으로 밖으로 나아가서 이제는 내가 혼자 할 수 있다는 식으로 나가잖아요. И, ну, если перейти на крайний пример, можно сказать, теперь он считает, что он самостоятельно справится, уходит, уже 저희 отделяется. 선교의 역사 안에서 몇 차례 В 있었어요. нашей истории, в истории нашей миссии это было несколько раз уже. 사람들이 다 나를 따라올 것 같았거든요. И ему казалось, 나가면 что если он выйдет, люди все пойдут за ним толпой. 근데 생각처럼 되질 않아요. Но не получилось, не получается так, как они думали. 그러면서 나타나는 현상이 딱 두 가지인데요. И вот два 시간 вида. 지나면 Со временем, значит, два явления происходит. 말씀이 변질이 돼요. Все слово искажается у него. 자, 그다음에 또 한 가지는 А еще одно явление. 새 생명이 안 태어나는 거예요. Нет зарождения новых жизней. 그러니까 항상 그만큼이에요. Всегда вот таким же числом, количеством. 저희 주변에서 맴도는 한국 저희 선교회 주변에서 맴도는 그런 무리들이 있어요. Вот если вы посмотрите историю вот эти нашей миссии, вот были такие люди, 나갈 때는 아주 뭐 큰 когда 소리 치고 уходили 나갔어요. с громким голосом
выходили, выступали 지금 там. 뭐 벌써 시간이 뭐 10년, 20년, А 30년 потом 지났는데 уже 20-30 лет прошло уже. 나간 사람 그대로만 있어요. Вот сколько вышло, столько и есть до сих пор. Не 아주 увеличивается. И очень мало их, во-первых. И 그게 결국은 нет спасения. 마음 높이는 것에서 시작이 되는 А все же 겁니다. начало пошло от того, что люди стали возноситься, 우리 개인도 превозносить. И 마찬가지예요. поэтому это касается и каждого из нас. 마음을 높이는 것은 굉장히 위험한 Это очень 겁니다. опасно, когда человек начинает превозноситься, гордиться. 지난 주일에도 그 욥 얘기했잖아요. 욥. В то воскресенье мы затронули Иова. 잔치하고 나서 Он после пира, 하나님께 Да. 번제 드렸다 он 그랬잖아요. приносил сожжение Богу, да, после того, как дети там гуляют. 그거는 항상 И это, 마음을 잘 지키는 것에 속하는 а 거거든요. все это относится к тому, что он очень хранил сердце свое. 자, 그래서 둘로는 발을 가리웠다. Двумя закрывал ноги свои и так. 잠언 18장 22절 아시죠? Притчи 18:22 знаете, да? 찾아봅시다. Давайте найдем. Притчи 18:22. Так, нашли. 12절입니다. 12절. 12 стих. Перед Перед падением падением возносится сердце человека, а смирение предшествует славе. 어떤 사람이 마음을 낮추면 하나님이 저 사람을 높이시겠다라는 거 금방 알 수 있어요. Когда человек смиряет и смиряет свое сердце, можем догадаться, что Бог, скорее всего, его как раз и возвысит. 자, 22장 4절입니다. 잠언. 22 глава притчи, 4 стих. За смирением следует страх Господень, богатство и слава и жизнь. 근데 반대가 되면은요. А если наоборот будет, 겸손하지 않고 вместо смирения 경외하지 않으면 не будет и страха Господня, 재물도 없고 тогда и богатства не будет, 영광도 и 없고 славы, 생명도 나타나지 и 않고 жизнь 이렇게 되는 не 거예요. явится. Вот так получится. 자, 그다음에 이제 천사 그 스랍 천사가 나머지 이제 두 날개로는 날고 있었다 А 그랬잖아요. двумя уже оставшимися крыльями он летал, написано. 그러니까 날고 있는 모습은요. Вот это облик, когда летает, 일종의 그 뭐라고 자동차의 시동을 켠 상태죠. это состояние, как будто ты мотор включил, да, завел машину. 어디든지 갈 준비가 돼 Все, 있는 ты 거예요. готов в любое время куда-то 그러니까 отправиться. 천사들이 날고 있다 그 말은 Значит, то, что ангелы летали, 하나님 세рафимы, 말씀에 즉시 순종할 준비가 되어 они 있다는 готовы были, 말이거든요. да, тут же проявить послушание Слову Божьему. 우리가 지극히 거룩하시고 높으신 하나님을 온전히 경배하고 있다. 어떻게 증명할 수 Но 있어요? как можем доказать, да, что мы полностью, да, поклоняемся нашему высокому, превознесенному нашему Богу Всевышнему? 순종입니다. 순종. Через послушание можем доказать. 하나님 뜻과 말씀에 철저하게 순종할 때에 저 사람이 하나님을 경외하는 사람이구나. 저 когда 사람이 человек 겸손한 사람이구나. 금방 알 수 있는 거예요. проявляет четкое, да, как бы соблюдает Слово Божие, да, мы знаем, да, этот человек точно почитает Бога, ходит в страхе Господнем. 사무엘상 15장 잘 아시는 말씀 Мне 있잖아요. кажется, вы хорошо знаете, да, 1 Царств, 15 глава, 순종이 что 제사보다 послушание 낫다. лучше жертвы. 어떤 것을 많이 가져와도 Вот чтобы много чего не было у тебя, 하나님 말씀에 순종하는 것이 더 낫다는 거예요. но все равно вот это послушание Богу намного лучше всякой жертвы, которую ты 그 приносишь. 수양의 기름 아주 값비싼 기름인데 그것보다 더 낫다는 Это 거죠. лучше, вот это, лучше это тука овнов, да, они же очень дорогие, это тук, это то есть жир. Вот это сало. 하나님의 놀라운 역사는 항상 순종할 때 일어났어요. Удивительное действие Божие, оно всегда проявлялось, когда человек проявлял послушание. 스랍이 두 날개로 날고 있는 것처럼 И так же, как серафимы летали двумя крыльями, 우리도 즉시 순종하려는 마음, у нас тоже должно быть вот это сердце, да, тут же проявить послушание. 순종도 가만히 살펴보면은 Если внимательно еще посмотреть на послушание, 즉시 순종이 가장 값어치가 있어요. 즉시 большую 순종. ценность имеет, когда человек тут же проявляет послушание. 온갖 생각 다 한 끝에 순종. Да. 물론 그것도 아, 귀한 когда- 거지요. Конечно, когда человек много что подумает и да, решает потом проявить послушание, это тоже имеет ценность, 근데 но 즉시 순종이 훨씬 더 값어치가 있는 большую 겁니다. ценность все равно имеет, когда ты тут же что-то делаешь. 그 마가복음은 황소, 소의 Вот 복음이라고 от 해요. Марка мы говорим, да, это Евангелие вала.
일꾼으로 오신 Да. 예수님을 Здесь 얘기하는데 говорится об Иисусе Христе, который пришел как работник, 그래서 족보가 없어요. поэтому там 종으로 родословие 오셨기 때문에 нет, поскольку он пришел как слуга, как раб наш. 마가복음의 특징에는요. И поэтому особенность Евангелия от Марка, 곧 즉시 когда 이 말이 계속 반복이 돼요. тотчас, вот эти слова часто повторяются в этой книге, 종이 когда раб, 종으로서 예수님은 하나님 поэтому 말씀에 즉시 Иисус, 순종입니다. как раб, тут же проявлял послушание слову Отца своего. 그래서 스랍에 날고 있는 날개를 통해서 우리가 배워야 될 것들, Поэтому чему можем научиться через эти крылья у этих серафимов? 하나님을 경외하는 것, То, что почитать Бога, 겸손, смирению, 그다음에 순종입니다. затем 순종. послушанию можем 이렇게 научиться. 섬기는 자에게 하나님께서 은혜를 베푸십니다. Когда человек вот таким образом служит, Бог дает благодать. 자, 그다음에 이제 하나님의 부르심에 대해서 좀 생각해 Давайте 봅시다. теперь подумаем о призвании Божьем, как Бог призывает 여기 нас. 8절에 있는 Как 것처럼 написано в 8 стихе, 내가 누구를 보내며 кого мне послать, 누가 나를 위해 и кто пойдет для нас. 갈까 지금 이 얘기잖아요. Вот об этом же речь идет, да? 자, 하나님은 누구 보내실까요? А кого Бог посылает? 여기 누구라는 말 속에는 А слове «кого», 우리가 적어도 한 가지 사실을 알 수가 по 있어요. крайней мере, мы можем хотя бы об одном факте узнать в этом слове «кого». 하나님은 Что Бог 하나님의 사람들을 통해서 일하신다예요. Бог работает через своих людей, через Божьих 이 людей. 세상에는 하나님의 일꾼도 있어요. В этом мире есть и Божьи служители, 사단은요. а у сатана кто? 사단의 일꾼이 있는 거예요. У сатаны есть свои 근데 служители. 광명의 천사로 가장하고 있을 Но он 뿐이에요. единственное, что маскируется как ангел света. 그래서 하나님이 구속의 역사를 이루어 가실 때 Вот когда Бог совершал искупление, 분명한 사람을 사용하셔서 일하신다는 것. что Бог работает, да, вот как раз через конкретных людей, служителей. 아브라함을 부르셨잖아요. Когда он призвал Авраама. 아브라함을 통해서 이스라엘의 역사를 이루어 То 가시잖아요. есть через Авраама, да, совершается история Израиля. 심판이 가까울 И 때에 с приближением суда Божьего 예레미야 한 사람 딱 он 선택해가지고 призывает, выбирает одного Иеремию, пророка, 유다 사람에게 불편한 да, чтобы он 말을 говорил 전하도록 하잖아요. иудеям, говорил некомфортно для них слова. 바벨론이 쳐들어오면 어떡하라고요? Что когда нападут вавилонцы, что нужно делать? 포로로 잡혀가라는 Что 거예요. вы пойдете в плен к ним. 생각해 보세요. Вот представьте, чтобы, 러시아 쳐들어오면 если, допустим, нападает на Россию, 다 총 버리고 잡혀가세요. чтобы вы все оставляли оружие и спокойно шли в плен. 그러면 여러분 그렇게 말하는 사람 어떻게 Ну, 돼야겠어요? как вы отнесетесь к человеку, который вам так скажет? 배신자, Скажете, предатель, 죽일 놈, 살릴 놈. убийца и так далее. 에레미야가 딱 Вот 그런 Иеремия 거예요. был в таком 그러니까 положении. 에레미야는 처음부터 몹시 불편한 메시지를 받은 И 거예요. поэтому вот этому Иеремии с самого начала было верено, да, очень некомфортное послание доносить людям. 그럼에도 불구하고 И все равно, тем не менее, 하나님은 에레미야를 Бог 사용하시잖아요. использует этого Иеремию. 에레미야라는 사람을 통해서 Через такого 일하십니다. человека, как Иеремия, Бог работает. 에레미야 성경 Давайте откроем Иеремию. 6절 7절입니다. 1장. 1 глава, 6-7 стихи. А я сказал: о Господи Боже, я Не умею говорить, ибо я еще молод. Но Но Господь сказал мне: не говори, я молод, ибо ко всем, кому пошлю тебя, пойдешь, и все, что повелю тебе, скажешь. 여기 에레미야는요. Здесь Иеремия 태어나기 전부터 еще до рождения, 잉태되기 전부터 하나님이 딱 구별한 до 사람이거든요. зачатия даже, да, Бог его сразу отделил. 열방의 선지자로 Он 세웠어요. поставил его пророком над всеми народами. 내가 말할 줄 모른다 그러니까 И когда он сказал, что я не умею говорить, не умеет он говорить, 사람들은 항상 이유가 많아요. у людей почему-то очень много всяких доводов, причин. 나는 말할 줄 모른다. Я не умею говорить. 그러니까 하나님이 너는 아이라고 하지 말고 А Бог говорит: не говори, что ты молод, 너를 누구에게 보내든지 너는 가라는 거예요. но кому бы я ни послал тебя, ты пойдешь. 내가 네게 무엇을 명하든지 너는 И что я 말하라. повелю тебе, скажешь. 그래서 하나님은 사람을 통해서 일하신다. Так Бог работает через людей. 이런 하나님의 부르심은 깨어 있을 때만 감지할 수 있습니다. Но человек может справиться с таким призванием, когда он бодрствует. 그다음에 보내며 그랬을 때에 Когда говорит: пошли,
부르고 보내는 것은 전적으로 하나님께 속해 있는 거예요. Так что послать и призвать это все прерогатива Божья. 그래서 Бог делает. 하나님이 보내실 때는 항상 선한 목적을 가지고 있고 Когда Бог посылает, у него всегда благие порывы, цели. 보내심 받은 사람은 그 목적에 합당한 자로 변화될 것을 나타내기도 합니다. А кто будет послан, да, это тот человек, который поменялся, он уже готов, 그러니까 он достоин этого. 부름을 받을 때에 И когда мы получаем призвание, 부족한 거예요. на самом деле мы 부족하고 연약한 거예요. несовершенны, да, у нас еще недостатков много, мы 근데 слабые. 하나님의 일을 위해서 부르심을 받았어요. Но тем не менее, для Божьего дела мы призваны. 이것이 영광과 명예가 되는 겁니다. А 부르심을 потом 받은 это, 자에게. если мы призваны, это превращается в славу и честь для нас. 이사야가 내가 여기 И 있나이다. когда Исаия сказал, вот я, 여기가 어디예요? а где это? 지금 Вот. 바로 여기 지금이라는 말이에요. 지금 Вот я, это значит, что я тут, вот я 신속하게 сейчас. 대답한 거예요. Он тоже моментально отвечает. Почему? 항상 하나님께 기도한 사람이라는 걸 우리가 Вот 발견하거든요. тем самым мы обнаружим, да, что он всегда молился Богу. 기도했다 Исаия. 그 말은 늘 준비하고 살았다 그 А 말이에요. молился это означает, что он всегда жил готовый, да, 그러니까 будучи 하나님께 готовым. 즉시 신속한 대답을 Да? 구할 수가 Всегда 있었던 готовился, 겁니다. поэтому он смог моментально ответить, вот я. 어느 때까지니까 그랬을 때에 И когда спросят, до каких пор? 여기 본문에서 1차적으로 바벨론에 의해서 심판을 받을 때까지입니다. До какого времени? До того, как Бог осудит этот Иудею Вавилоном. 근데 에어는 항상 중첩 의미가 겹쳐져 있어요. Но в любом пророчестве там вот перекликаются вот эти смыслы, 그래서 значения. 1차는 바벨론 심판 때까지인데 Первое, значит, до суда Вавилонским пленом. 멀리 세상 심판까지 바라보면서 얘기하는 Но 겁니다. также говорится о том, далеко глядя, да, когда будет суд над миром всем. 유다가 불순종했지만 Иуда проявил непослушание, 그들에게 하나님의 은혜는 남아 있습니다. но все равно Иудея проявил непослушание, но все равно Божья благодать оставалась. 여기에 대한 올바른 인식을 하지 못하면 문제가 생기는 Если 겁니다. мы неправильно здесь будем понимать, уразумевать, да, тогда будет это чревато проблемами. 여기 13절에 В 보면은 13 стихе 거룩한 씨가 이 땅의 그루터기다 그랬거든요. так, остается корень их, то есть пень, да, так святое семя будет корнем ее. 거룩한 그루터기 그 말은 회개한 이스라엘을 얘기하는 겁니다. Святое семя, да, это здесь имеется в виду Израиль покаявшийся. 그 중에서도 특별히 И особенно среди них, 이스라엘을 보존하시고 거룩한 씨 메시아를 주시는 거예요. что будет дан Мессия через Израиль. 그래서 복음이 예루살렘에서 시작합니다. И благая весть начинается с Иерусалима. 그래서 제가 아까 그들에게 하나님의 은혜가 남아 있다는 얘기를 했잖아요. Вот я упомянул, да, что все равно у них осталась еще Божья благодать. 근데요, Но 어거스틴 같이 유명한 사람이요. вот известный человек такой, как святой Августин, 물론 다른 사람의 의견을 들었지만 конечно, он, наверное, услышал мнение у других людей. 이스라엘이 예수님을 십자가에 От того, что Израиль 배척한 이후에 предал Иисуса Христа на крест, отверг его, 하나님의 은혜는 이스라엘에게서 떠났다. что Божья благодать оставила Израиль. 더 이상 없다고 했어요. То есть больше не будет благодати, он сказал. 이건 성경과 다른 А это уже 말이거든요. отличается от Библии. 그 시대에는 성경이 다 열어주시지 않아서였을지 Может быть, от того, 모르지만 что в то время Библия не была открыта полностью. 그 어거스틴이 5세기 사람이거든요. Но Августин жил в V веке, 은혜가 끝났다고 얘기를 하는 и 거예요. он считал, что Божья благодать 근데 закончилась. 이 어거스틴이 대단한 사람이에요. Но Августин же был непростым человеком. 그 모든 그 교회 역사의 흐름이요. Если взять все течения всех церквей, истории церкви, да, 그 어거스틴을 통과해서 나갑니다. то есть эти истории, они всегда проходили через Августина. 그래서 Поэтому 어거스틴을 통과해서 정교로 카톨릭으로 через Августина 프로테스탄트로 이렇게 다 потом пошло 나가는 거예요. разделение на протестантов, на католиков и на православие. 그래서 어거스틴은 그래서 Поэтому Августин считается, 이스라엘에 대한 역사는 은혜는 더 이상 남겨져 있지 않다고 얘기를 когда 했어요. настаивал на том, что насчет Израиля все, никакой благодати 그러니까 больше не осталось. 앞 성경을 보면서 이스라엘은 빼버리는 거예요. То есть, читая Библию, он почему-то упускал Израиль, 신약 성경 보면서 читая Новый Завет. 이스라엘을 교회로 딱 바꿔버려요. То есть вместо Израиля он поменял на церковь. 그러니까 이스라엘에게 준다고 하는 무엇이 있으면 그거는 그
그거는 영적인 이스라엘인 교회다는 식으로 이렇게 말을 바꾸거든요. То есть, если что-то еще оставалось для Израиля, он все это сам переносил, говорит, что вот это относится к церкви, это духовный Израиль. 그러니까 두 호브의 이스라엘은 존재하지 그런 말 성경이 В Библии 없어요. вообще нет такой фразы «духовный Израиль». 요걸 이제 리플레이스먼트 테올로지 그리고 대체 신학이라고 얘기를 하는데 Заместительная теология, вот есть такая Да. тема, наука. 워낙 유명한 사람이기 때문에 Поскольку очень известным был Августин, 영향력이 적지가 конечно, 않아요. влияние было немалым, 한 1000년쯤 지나가지고 и проходит тысячи лет после него. 루터 칼빈이요. Также Лютер и Кальвин. 그대로 이걸 받아들이는 Как 거예요. есть это все восприняли, 그러니까 애언 부분에 있어서 성경을 잘못 보게 되는 поэтому 거거든요. они неправильно 자, 보세요. рассматривали Библию с точки зрения пророчества. 이제 더 이상 이스라엘에게 남겨진 은혜가 없으니까 И поскольку больше Израиля не осталось 그럼 вот этой 자, благодати Божией, 이스라엘 사람들 어떻게 보이겠어요? и как он будет теперь рассматривать израильтян? 값어치 없는 사람들이에요. Ненужные люди. Вот, 예수 нищие 그리스도를 ценности. 죽인 Это народ, который... 악마의 자식들에 불과한 Это 거예요. дети дьявола убили Иисуса Христа. 그러니까 유대인을 죽이는 거를 범죄시하지 않아버린 Поэтому 거죠. для них не считалось преступлением убить иудея. 루터도 그랬고 칼빈도 И Лютер, 그랬어요. и Кальвин так 성경을 считали. 잘못 보니까 그런 일이 А 벌어진 почему это 거예요. произошло? Потому что неправильно понимали Библию. 그러니까 나중에요. И потом уже 히틀레르가요. сам Гитлер уже, 유대인 학살할 때에 когда было истребление евреев, 루터의 그런 견해를 딱 차용을 해가 빌려가지고 이 정당성을 확보하는 он 거예요. использовал как раз вот эту теорию Лютера и Кальвина, да, и оправдывал свои действия. 특히 루터의 견해를 받아들인 Особенно 거죠. принял мнение от Лютера. 그러니까 독일 사람들에게 Поэтому для немцев, 유대인들을 죽이는 것은 아무런 범죄 의식이 안 да, 생기는 то 거예요. есть для 이게. фашистов, да, вот убить еврея, это вообще не считалось преступлением. 근데 성경은 분명하게요. А Библия нам ясно говорит, 이스라엘이 거룩한 그루터기라고 했고 напишет, что Израиль это святое семя. 이스라엘을 통해서 메시아가 오시고 То есть это он остается как пень, как корень, да, и придет через Израиль, придет Мессия к нам. 여기서 비롯되어서 복음이 전파가 되고 이방인이 И 구원받는 именно 일. из Израиля, Иерусалима пошла благая весть об Иисусе Христе по всему миру. 그리고 이방인의 구원 역사가 끝나면 Но когда закончится дело спасения у 남겨진 유대인들에게도 얼마간 복음이 전해진다는 것이 성경의 애언이거든요. язычников, Библия пророчествует, что вот остатку евреев будет донесена благая весть. 지금도 이스라엘에 대한 은혜는 남겨져 있다. И до сих пор благодать для Израиля осталась. 그것이 곧 눈에 보이는 형태로 나타날 И 거예요. это скоро явится уже видимым образом. 그러니까 성경을 균형 있게 보면은요. Если вот как бы равновесие, балансированно смотреть на Библию, 여호와의 7 절기 있잖아요. вот эти 7 праздников Господних есть, да? 유대인에게 정해 주신 절기예요. Вот эти вот праздники, которые Бог определил для иудеев, чтобы они соблюдали. 6월절, Это 무교절, Пасха, праздник 초곡절, опресноков, 오순절. праздник возношения первых снопов, 역사 속에서 이거 Пятидесятницы. 성취된 Все, 거예요. в истории они уже совершились, эти праздники. 그리고 성취 안 된 것이 3개가 Исполнились. 남아 3 있어요. праздника еще остались не исполнены. 4개월의 공백이 있는 다음에 потом после- 레위기 23장에 После 보면 Пятидесятницы, да, есть 4-месячный промежуток, как в книге Левит написано. 나팔절이 있고요. Праздник труп остался, 속죄절이 있고요. праздник очищения за грех, 장막절이 и 있고요. есть праздник Кущи. 장막절 다음 8째 날이 있어요. И 이렇게. после праздника Кущи есть 8-й день. 자, 근데 이게 뭐냐면 И что это означает? 이스라엘에 대한 하나님의 애언이거든요. Это все пророчества Божьи насчет Израиля. 초막 나팔절이면은요. Вот, если праздник труп, 나팔 소리가 들리면 когда услышат звуки труп, 이스라엘 백성들을 весь 다 израильский 모아요. народ должен собраться 이 땅에서. на этой земле. 근데 교회는 А церковь будет, 하늘로 들려 уже взята 올려가는 на 거예요. небеса. 이게 나팔절이에요. Вот что означает праздник труп. 아직 이루어지지 Еще 않았어요. не исполнилось. 근데 это. 유대인들은 지금 막 돌아가고 Но 있잖아요. иудеи все возвращаются на свою землю. 그 다음에 Затем 속죄절. праздник очищения за 이스라엘이 그래. 대대적으로 회개하고 예수 그리스도를 받아들이는 거예요. когда из поколения в поколение израильтяне докаются, принимают уже Иисуса Христа. 그 다음에 천년 왕국이 И потом 장막절이거든요. уже праздник Кущи, это тысячелетнее 장막절. царство. 요거 천년 왕국의 Это 그림자입니다. прообраз тысячелетнего царства. 그 다음에 레위기 23장에 보면은 Даже книга Левит, 13 главе, 장막절 그 7일 다음에 제 8일째도 거룩한 성회다 그랬어요. она пишет, что 7 день, 7 дней празднуют праздник Кущи, и 8 день это праздник священный также. 영원한 하나님의 나라.
새 하늘과 새 땅을 олицетворяет 얘기하는 거예요. вечное Царство Небесное, новое небо, новую землю. 레위기 23장에도 하나님의 딱 이렇게 시간표가 정해져 있는 Поэтому в 거예요. книге Левит 23 главе там четко определено расписание Божье. 거룩한 씨가 이 땅의 그루터기다 그랬을 И 때에 когда мы говорим, что есть святое семя, будет корнем ее, 이스라엘에 대한 하나님의 은혜는 지금도 역사가 끝날 Это говорит 때까지 о том, 남겨져 있다. до скончания истории, да, благодать Божия по отношению к Израилю осталась. 없다는 것하고 있다는 것은 엄청난 차이가 있는 Поэтому 겁니다. огромная разница, когда кто-то говорит, что нет, а кто-то говорит, а Библия говорит, что да. 자, 그래서 우리도 Так же и мы 어느 날 구원을 받았어요. когда-то получили спасение. 구원받고 내가 이제 내 인생을 И 살아가야 получив 되는데 спасение, мы должны дальше жить в этой жизни. 우리에게는 달려갈 길이 И у 남겨져 нас 있는 осталось 겁니다. поприще, да, у каждого, по которому мы должны еще 각자가 бежать. 달려갈 길이 조금씩 다를 수가 있죠. 다양하니까. Поскольку мы все разные, у каждого свое поприще есть. 베드로가 가야 되는 길이 Было 있고 поприще, по которому должен был бежать Петр. 바울이 가야 되는 Также 길도 у 있고 Павла было свое поприще. 스테반이 가야 되는 이 길도 있고 스테판 야고보가 тоже. 가야 되는 이 길도 Иаков. 각각 У 달랐잖아요. каждого свои были поприща. 형제지만은 Хоть и братья, 야고보는 가장 먼저 순교했잖아요. хоть и брат был до 12 Иисуса, 제자 중에서. среди 12 учеников, вот это Яков первый стал мучеником за веру, умер. 근데 요한은요. А вот Иоанн, 가장 오랫동안 долгожитель среди 살아남았잖아요. всех был, да? 달려갈 долго 길이 달랐던 То есть, 거예요. получается, у каждого было свое поприще, как бежать. 12제자가 각기 다른 길을 갔던 겁니다. каждый 달려갈 길이 из 달랐던 12 거예요. учеников бежал по своему пути и поприщу. 근데 그 길 속에서 내가 주님께 받은 소명과 사명이 있다면 И если в этом поприще есть вот призвание, да, и миссия от 자기 Бога, 생명조차도 중요하게 Да. 생각하지 않아야 됩니다. тогда на самом деле мы даже не должны, ну как бы ценой своей жизни должны все это делать, не жалеть своей жизни. 언젠가 그런 얘기를 드린 것 같은데 А тут когда-то, может быть, наступит этот день у нас. 저희 선교회에서 전도사로 부름을 받으면 Если кто-то призывается как проповедник нашей миссии Слова жизни, 그 하나님 말씀이 적혀져 있는 액자 하나를 받아요, 선물로. тогда ему подают, как в качестве подарка в этот день, такую рамочку дают, там Слово Божие написано, 거기 стих. 이 말씀 적혀 И 있어요. там есть такие слова. 사도행전 20장, От Деяний, 20 глава, Деяний 20 глава, 20장 24절입니다. 24 стих, 20-24. 같이 한번 Давайте 읽어볼까요? вместе прочитаем. «Но я ни на что не взираю и не дорожу своей жизнью, только бы с радостью совершить поприще мое и служение, которое я принял от Господа Иисуса, проповедать Евангелие благодати Божией». 그래서 그 목사님들마다 이게 되게 집 벽에 걸려 있을 Вообще 거예요. в квартире у каждого пастора вот они висят эти рамки. 그리고 우리 Сеть стихами. 모일 때도 이 말씀을 반복해서 같이 암송하고 И 묵상하고 когда 그래요. мы собираемся, мы часто вот наизусть размышляем над этим стихом. 우리가 그리스도인 한 사람도 각자가 달려갈 길이 있는 거고 Также у христиан, у каждого из нас есть свое поприще, по которому нужно бежать. 그다음에 모두가 주 예수님께 받은 사명이 있어요. И у 모두가. каждого есть миссия, да, то есть призвание есть от Иисуса Христа. 복음 증거하는 일입니다. Это 복음 что? 증거. Чем оно связано? Проповедать Евангелие благодати 이건 Божией. 모든 그리스도인에게 주어진 사명이고 직분입니다. Вот эта миссия, да, это служение, оно дается каждому христианину. 고린도후서 5장에 보면은 Во 2 Коринфянам 5 главе 우리가 화목하게 하는 직분을 у 받았다. нас есть служение примирения, да, получили мы это служение примирения. 우리는 왕 같은 제사장이요. Или, допустим, мы царственное священство. 즉 우리는 То есть мы 죄인을 하나님과 화목시키는 제사장 직분을 У 받았다는 거 нас 아셔야 есть 됩니다. служение, да, вот священническое. Мы должны грешника примирять с Богом. 모든 거듭난 사람에게는 이 제사장 직분이 있습니다. То есть у 이게 каждого рожденного свыше человека есть вот это служение священническое. 하나님이 우리를 구원하신 목적입니다. Это цель, для чего Бог и нас спас. 그리고 우리에게 И 맡기신 вот 사명이거든요. эта миссия возложена на нас. 이거를 가장 분명하게 해야 돼요. Нужно четко определиться в 근데 этом, 이게 держать в голове. 그리스도인을 설명할 때 가장 설명이 안 되는 부분이에요. Ну, как раз, когда говоришь о христианине, вот это очень сложно вот эту часть объяснить как раз. 천국에 간다, больше 의인이 говорят, 되었다, мы стали 죄 용서 праведником, 받았다, Царство Небесное 온갖 пойдем, 얘기를 다 하는데 получи прощение грехов,
Всякое говорим, да? 누구 하나 나 제사장 되었다 소리 안 해요. Но никто не скажет, я же стал теперь священником царственным. 하나님의 제사장이라는 의식이 없는 거예요. Значит, у него нет осознания, что он стал священником. 이런 의식이 없으면 당연히 А когда нет этого осознания, естественно, 우리 곁에 죽어가는 영혼들에 대해서 눈 감을 수밖에 없는 ты 거예요. будешь закрывать глаза на погибающие души вокруг нас. 내게 맡겨진 사명이고 직분이 Да. 무엇이라는 것을 정확하게 Поэтому, 알면 когда четко узнаю, да, какую миссию Бог возложил на меня, 그러면은 삶이 и 달라집니다. тогда и жить будем по-другому. 그래서 하여튼 우리 아직 살아 있어요. Но мы еще живы. 아직 Живы. 살아 있으니까 И это говорит о том, что 내가 죽지 않고 살아서 буду, не умру, но буду жить и возвещать 여호와의 행사를 дела Господни. 선포하리로다. Вот как там написано. 아무 생각 없이 그냥 위에다 붙여놓은 거 Да. Вы не 아니에요. думайте, что бездумно взяли и просто повесили там. 우리가 그 말씀에 그 Это 충성될 чтобы мы- 필요가 있겠죠. Мы проявили верность этому слову. 그래서 이사야처럼 И давайте поэтому, как Исаия, 내가 여기 있나이다. вот я, сказать, 나를 보내소서. пошли меня. 이런 마음으로 살아야 돼요. С 이런 таким 마음으로. сердцем мы должны жить. На самом 다른 사람 생각할 필요 деле. Не 없어요. надо думать о других 내게 людях, 주어진 시간이 얼마이든지 간에 이 생각 속에서 살아가야 됩니다. поскольку бы времени мне не осталось, я всегда должен жить, думая об этом. 예, 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя. 하나님의 자녀로서 어떠한 소명과 사명을 가졌는지 다시 한번 생각토록 일깨워 주시옵소서. Каждый раз, Господь, пробуждай нас, чтобы еще раз думали, какая миссия возложена на нас, какое призвание Ты, Господь, дал нам. 이 땅에 사는 동안 주님 다시 오신다는 생각을 꼭 붙들고 소망의 인내로 살아가도록 은혜 베풀어 И дай Твою 주시옵소서. благодать, пока живем на этой земле, всегда крепко держались за вот эту надежду, что Ты, Господь, вновь придешь. И было, чтобы у нас терпение, упование. 주 예수 그리스도 Во имя Господа Иисуса Христа молимся. 아멘. Аминь.